Мне, честно сказать, очень много работы в плане нашей непосредственной истории, какие-то новые темы и по ауховцам, и другим там много вопросов, которые мне нужно решить. И он мне говорит, что там, вот у меня там, мы гелианцы, там о нас сказали. Я говорю, да, да, то есть Гелиос, то, что написано Гелы, говорите, что да, это мы говорим, что это наши древние греки там сказали, армяне, грузины сказали. Я сказал, окей, скинь мне ссылки, и он скидывает картинки. И я не знаю, то ли он инкхартовский, то ли нет, но его ссылки, короче, с подписями он скинул. Я сказал, хорошо, когда тебе очередь дойдет, я посмотрю и отвечу, как литература дойдет очередь. А пока стой в очереди, пока мне будет интересно, и когда я дойду до этого, я отвечу тебе, что я думаю по этому вопросу. И он мне написал, почему ты так издеваешься, туда-сюда там написал. То есть он все вырезал, потом сказал, что он скинул мне ссылки, и есть там один лизун, Сакартвело, там, Грузия, он вечно вылизывает грузин, он скинул, ему другим скинули в ленту, и начали это гонять, эту байду, якобы я слился. Я еще раз повторюсь, я не слился, мне сейчас пока некогда этим заниматься, но я обязательно посмотрю, проверю, перевод проверю достоверно, потому что я несколько раз по инкхартовской теме, вы знаете, как перепроверял, и вообще то, что пишется, и то, что в реальности разное. Но, опять же, я отвечу. Дело в том, что мне не интересна история, какие мы там братья, соседи, кто бы ни был, мне не интересна история этих людей. Мне интересна история нашего народа. И когда мне начинают говорить, вот почему ты всегда поднимаешь, да никто бы не поднимал. Всем известный факт. Ну вот последние дни то, что мне прислали. Ссылают, ссылки скинули мне сотни людей, ингушская лезгинка. Показывает этого, то ли он карачаевец, то ли он грузин, там, всему мировой известности. Но он, по крайней мере, так говорит. Там они на смычковые песни, короче, закидывают песню, говорят, это национальная песня, чисто ингушская и так далее и тому подобное. И я просто-напросто, я даже не успел написать, я не успел даже, почему мы ранее его опубликовали. Сейчас, подождите. Ранее опубликовали. Эта песня известна. Я хочу, чтобы вы знали. Есть официально зафиксированы моменты, в каком году написал ее. Песня написана о Льве Диваю, он ее подарил ингушам. Все есть, в каком году. Там есть такая же гудермесская там лезгинка или ингушская лезгинка. Там есть несколько вариантов, фотографий, документально подтверждено, все это есть. Что касается этого инструмента, этот инструмент, он не древний, он у нас давно есть. Вы знаете, трехструнные, они есть. Но, несмотря на это, один из наших, Артем Плата и его команды Гушей, это Ан Нохчеш Люшпуба Заур. Я не знаю, честно сказать, вроде бы Артем Плата говорил, что он больше этим не занимается, но посмотрим по этому вопросу, что они говорят про нас. Один из наших представителей связался с этим человеком, там, с ником, написал ему, зачем ты занимаешься вот этим. Ну, ладно, общую переписку. Он сказал, что что они нашли архив древний, что якобы это есть. Древний архив, это 1948. Вот, оказалось, что, по крайней мере, вот это древний архив 1948 года. Хотя, честно сказать, очень странно. В 1948 году древний архив, да и плюс ко всему, не считая того, что мы были в депортации в 1948 году, в 1948 году. И, несмотря на это, нашли какой-то архив, якобы
И он говорит, что у вас есть фольклор, там у Нохчи народа есть свой богатый фольклор, что грузины его якобы воруют, что фольклористов нету в Чеченской республике и так далее. Много чего пишет. Этот парень не отстает. Алейкум ассалам. Все пишет, ему говорит. Он говорит, мне заплатили, я говорю, честно отработал. Он проговорился, что ему заплатили, кто заплатил. Вся эта переписка, скрины, все это есть. Ничего не удивляйтесь. Это песня Альви Димаева. Написал его Нохчи. Али Димаев, насколько я знаю, Нохчи, по крайней мере. Хотя Али Димаева они упрекали и везде писали сейчас про него якобы гадости о том, что вот Али Димаев взял и поставил где-то на какой-то фотографии ингушские башни и так далее и тому подобное. Возможно, в этой перипетии Али Димаев и не знает, что есть такая тематика, которая идет. Поэтому вот эта вся тема, которая продолжается у нас. Мы знаем, когда мы начинали из Панкиси, до тех пор, пока панкийские нохчи не сказали, что нохчи иду, кистинчду, мы знаем прекрасно, что они чистокровные кистинцы, что вот это древнее название кистинцы, они, по крайней мере, минимум 200 лет несут это название. Это не беженцы, как они утверждают, что, которые переехали сейчас. Да, там было определенное количество, которые переехали в Панкиси, мы это тоже знаем. Сами Али знает, они его достали. Ну вот, неудивительно. И самое главное, по каждому вопросу мы работаем. По каждому вопросу мы, я имею в виду, энтузиасты, которые переживают за свой народ. Иншаллах, еще больше информации мы будем публиковать. Так что по этому музыкальному инструменту, по этому чеченскому фольклору, вроде бы, насколько я знаю, есть комиссия, алейкум ассалам, есть комиссия, которая занимается нашим народным творчеством. И если есть плагиат, там непосредственно на законодательном уровне будут решать эти вопросы. Что касается истангов, что касается другого, я публиковал эти публикации, у меня есть на странице. Это Йылдырым, который живет в Турции, это исконно Нохчи, который уехал, работал над этой книгой 10 лет, там, если не больше. Он на турецком языке издал эту книгу. Та особа, которая, я не буду называть имя, я не буду называть имя, но я опубликовал, она взяла, переделала. Он сам из тейпа Эрсно, чистокровный Нохчи, она подделала некоторые документы, перевела так, как будто бы истанги там чуть ли не ингушские. Это все я публиковал, уважаемые друзья, которые смотрят в эфир. Вы много раз мне отправляете одно и то же. Я хочу вам, чтобы вы понимали, вы натыкаетесь на эти вопросы только сейчас. Я по этим вопросам работаю с 2018 года. Насчет Нохчи истангов, я вам говорил, в основном самые богатые истанги, где делали, это восточная часть нашей республики. Это Ауховский район, это Гудермесский район, то есть часть Ичкерии. Вот там было самое лучшее войлочное изделие истанги. Это раз. И небольшое, но все-таки было у кистинцев, панкийских кистинцев и так далее и тому подобное. Это два. В-третьих, что касается музыкальных инструментов, фольклорного произведения или по всем материалам, я написал, вы просто по странице пройдитесь, посмотрите в Фейсбуке, в Твиттере, в Инстаграм, в ВК. Везде я об этом оставляю. И я, иншаллах, несмотря на то, что я один раз это опубликовал, поскольку запросов очень много, я повторюсь. Вы не обижайтесь то, что я сразу не реагирую на эти вопросы. По истангам, по музыкальным инструментам, по фольклору. Вы материалы скидывайте в директ. Я посмотрю, если вы что-то новое предоставили, новое добавлю и обязательно сделаю. У нас очень много материала. Я просто-напросто не успеваю все. Вы должны понять, что весь материал стекается ко мне, и ролики, и все просто-напросто человеческий. Сейчас я отвечу на один вопрос. И сегодня поддержал наш канал брат Айса, Гудермесский волк Айса, ДРС Хейл, Далсайол, за поддержку нашего канала, за то, что задонатил. Так, сейчас я хотел ответить. Здесь вопрос был от
Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Сайфуллах. Игалгайвай истори массухум хадиш хилч вай дахунд кастант ак цух цакиетсо. Майрадуаг, я отвечу тебе. Во-первых, я надеюсь, Башлам пишет. Майрадуаг, сейчас я постараюсь ответить. Есть еще вопросы, кроме этого? Объясню. Дело в том, для всех, кто в танке, для всех, кто не знает, я хочу, чтобы вы знали. Ва алейкум ассалам. Всем, кто салам дал, если я не успел где-то ответить, я хочу, чтобы вы знали. Ногчи не отсоединялись от... и наоборот, его цен Болгаши. Ассаламу алейкум. Душу, дикду. Так, ногчи, шлец, харц, лексик, щуч, Артем Плата и так далее. Послушайте, ногчи не отсоединяли ингушей. Ингуши сами приняли решение, что они хотят свою республику в то время в составе Российской Федерации и ушли сами, добровольно. Ногчи пытались и говорили быть вместе. В то время это есть и видеозаписи, и очевидцы до сих пор живые. Ва алейкум ассалам. Очевидцы до сих пор живые, многие, хоть старшее поколение, говорили, давайте вместе останемся, мы один народ и так далее и тому подобное. Поэтому заур, злой грузин давно уже не работает, его уже, он все, что нужно по этому вопросу уже решили, поэтому переживать по этому поводу не стоит. Вот. Они решили отсоединиться, вы видели все видео, где ныне покойный Бимбулат Богатырев говорит, улыбаясь, причем говорит, это видео есть, это не мои слова, «Нохчиши гириши хутран дуадирша пачал куалитла» и так далее и тому подобное. Вот такими людьми, возглавляя такими людьми, такими идеями, эти люди отсоединились от нашей республики. Я не говорю, что хорошо, я не говорю, что плохо. Альхамдулиллах, я честно вам скажу, я еще раз повторюсь, я считаю, что в древности, да, мы были одним единым народом. Но с 1700 года, после того, как ингуши, но точнее в то время не ингуши, а они иначе, может, назывались, но рассоединились, с тех пор мы живем разной жизнью. У каждого своя ментальность, своя психология. Я не говорю, хорошо ли это, плохо ли это, но если мы разошлись, потом они говорят, что насильно, чтобы угодить там, чуть ли не некоторые норницы говорят, не угодить чеченцам, Сталин взял, объединил нас, упразднил Ингушетию. Во-первых, Сталин никогда во благо чеченцев ничего не делал. А если бы делал, то не было бы депортации, где погибло огромное количество геноцида, называйте как хотите, неправомерное отношение нашего народа. И это все знают и проклинают его. Поэтому Сталин во благо чеченцев никогда не давал ничего. Не объединял ингушей и чеченцев. Это раз. Во-вторых, если бы в 1934 году не объединили, в 2018 году не пришлось бы и в 2018, и в 1994 году, и в 1992 году. Чечня бы не потеряла бы два района, которые были исконно Нохчи, которые мы потеряли. Потеряли, опять же, как потеряли? Потеряли, потому что во имя братства руководства нашего региона, чтобы по-братски разойтись мирно, вернули горную часть, которая была украдена в 2009 году. И в 2018 году незаконченное заключение, которое было временное между Аушем и Дудаевым, было закреплено и произвели демилитаризацию границы между нашими республиками, оставив спорные 8 селений, где-то 71 или 77 тысяч гектар, оставив за Ингушетией. Это часть Малгобекского района, часть Сунжинского района, включая Карабулак и так далее и тому подобное.
чтобы было всем ясно, никто этого не забывает. Просто ночью в основном из-за войн, из первых, вторых войн об этом не обсуждали, ничего не говорили. Но все прекрасно знали, что до 2007-2008 года оставили чеченцы, позабыли чеченцы, заплатили им, их обманули подло. Что бы ни было, до этого времени этот кусок земли Галанчожского района был всегда за чеченцами. Поэтому, как это сделали, возмущение, непонятки, которые есть, это же вопрос касается не только границами, по спорным вопросам по границам, есть и оставалось Дагестаном. По Кизлярскому участку вопрос решили на законодательном уровне. По остальному вопросу, там несколько тысяч гектар, вопрос заморозили. Там в основном нигде люди живут, а определенной части. Никто в данной ситуации, мы прекрасно знаем, что в 1983 году часть вот это казино АМА было передано Дагестану. Есть карты, есть документы, доказательства того, что было оно передано в 1983 году. Чеченцы ведь не обсуждают и не говорят о неправомерности, хотя должен был быть такой же референдум, должны были спросить, готовы ли чеченцы отдать вот эти 15 или 30% части озера Казино-Ам, которое было полностью на территории Чечни, а теперь оно оказалось частично на территории Дагестана. Исторически, по крайней мере, по документам, по картам так. Ничего нового я не говорю. Вы можете проверить. Документы есть, подписаны, когда, в каком году, кем переданы. Это абсолютно не засекреченная информация. Но спорные территории были по Кизляру, Кизлярский участок Острия, помните, да, со знаком, его вернули. Вопрос по остальной теме, он временно не с нашей стороны и руководство, и кто возглавляет комиссию, сказали, хоть 12 часов ночи приходите, мы будем этот вопрос решать, мы готовы. Мы знаем, что правда за нами. Но, по крайней мере, руководство Республики Дагестан этот вопрос отложило и осталось так. Что касается по вопросу демилитаризации зоны с Ингушетией, что, конечно, намного больше по участку имеется в виду, что есть, этот вопрос, вы знаете, поднимая с этих вопросов, я отвечаю на вопрос, Майрдуаг, тебе. Когда мы разошли, началась дележка. Как утверждает сам Русик, он говорит, что с тех пор там не вернули каменный фал с музея и так далее и тому подобное, это по его рассказу, не вернули многие экспонаты и так далее, и так далее, и так далее. Чтобы было понятно, из экспонатов, к сожалению, или к радости наших недругов, норнийцев, наши музеи были разграблены, многие вещи украдены, музеи фактически, не фактически, на 99% были разрушены. Сейчас все собирается понемножку. У чеченцев ничего не осталось, ни ингушского, ничего. Но музыкальные инструменты, фольклор или все это есть зафиксировано еще в период Советского Союза, СССР. Ничего нового из этого. Ибрahim, если будут вопросы с Ютуба, переноси их, пожалуйста, на Инстаграм, если тебе не трудно. И еще один вопрос, Ибрahim, у меня есть к тебе. Напомни мне во время эфира, тут по твоему поводу или модерации, говорит, кто-то из... потом напомни мне этот вопрос, мне нужно поговорить в эфире, я хочу, чтобы все знали об этом. Или фольклоры, музыка, это все есть, это зафиксировано. Все, что было написано когда-то Чечено-Ингушетии, оно относилось к чеченцам и ингушам. Но, к сожалению, некоторые люди пытаются и говорят, что мы у кого-то что-то воруем или и так далее. Что, конечно же, становится очень смешно. Во-первых, никто не пытается ничего брать или воровать. Я категорически против и говорю, что будь то наши артисты, будь то наши рекламодатели, туристы, тот, кто использует по ошибке 9505 минимум. Нет, подождите, я не говорю про эти вещи. Это уже вы говорите какие-то исторические другие темы. Я не про это говорю. Я про реальность говорю. Что касается по Сулаку, междуречия Терека и Сулака, выход на Каспийское море, это было когда-то.
Я не об этом говорю. Мы не о древней истории говорим, а то, что есть сегодня, мы говорим на сегодняшний день. А то, что жили по Сулаку и до самого Каспийского моря, это мы приводили много-много раз и тысячи доказательств. По фольклору, по туристам, у нас, к сожалению, есть люди, которые, увидев башню, просто закидывают. Они думают, что все башни, к сожалению, они не специализируются на этом, закидывают, хотя прекрасно знают, что у нас есть 13 века, 14, 15 века, замковые комплексы, башенные комплексы, боевые башни. Это все у нас есть, жилых и того больше. Посмотрите советскую работы Марковина, вы увидите огромное количество наших башенных комплексов. Просто-напросто не трудятся, увидели в интернете. Но стоит отдать должное нашим братьям, соседям, ингушам, они поступают правильно. Я вам хочу объяснить, в чем наша ошибка. Наша ошибка в том, что мы максимально не закидываем везде башни. Мы не держимся за эти башни. Они хватаются за эти башни и при первой же возможности картинки везде пытаются закинуть свои башни. И когда интернет переполнен этими башнями, люди думают, там, допустим, я могу сказать, вот смотрите, в Осетии есть башенные комплексы, их немало. В Грузии есть башенные комплексы, их немало. В других местах есть какие-то башенные комплексы, но не все их закидывают. Они правильно, они закидывают. И наши думают, раз они идентичны к чеченским башням, это наша Оля Дачухус. Нет, это не так. Это не так. Нужно четко смотреть. Если сегодня республика Нохчичуя и Ингушетия раздельная, будьте любезны, закидывайте только Нохчи башенные комплексы. На них, на одной башенном комплексе, на одной только башенном комплексе, у меня на видео вы можете посмотреть, в ютубе посмотрите, все видео сохранены. Мы нашли от 9 до 13 петроглифов. От 9 до 13 петроглифов только на одной башне. Исконно Нохчи башни. Нам не нужны ни чужие петроглифы, ни чужие камни, ни чужие башни. У нас своего достаточно. Понимаете? Да, есть такие моменты, даже у моего учителя, преподавателя Джабраила Юрьевича Чахкиева, в его материалах я вот наткнулся, он тоже, к сожалению, я не знаю почему, но он использует некоторые чеченские башни, он записал как ингушские. Я не знаю, зная он это сделал или нет, допустим, Лам-Акки, исконно Нохча территория, Акинская, там есть башенный комплекс, но я его увидел в его книге, как ингушская. Я не знаю, почему он записал. Лам-Акки не относится к ингушам. Лам-Акки это Нохчи. Они всегда были в составе Нохчичуя. Но все-таки есть. Я ни в коем случае не упрекаю, ничего не говорю. Есть такие моменты. Но он ученый, он работал, всю жизнь посвятил. Я знаю, какое давление есть на него. Он на самом деле много очень хорошего сделал, Джабраил Юрьевич. В бытность моего студенчества он преподавал, он приезжал с Ингушетии, здесь преподавал. Очень уважаю, ценю этого человека как великолепного археолога, специалиста. Вот. Никогда он ни одного плохого слова не сказал ни про чеченцев, ни про чеченскую архитектуру и археологические раскопки. Он великолепный преподаватель. Что бы то ни было, но на башенном комплексе, на его книге есть комплекс, который находится в Чечне, но он записал его ингушским. Это последний по его последним работам. И почему я это говорю? Несмотря на эти башенные комплексы, являются они нашими. Мы не закидываем это. У нас вот нету понятия, привязанности к этому нет. Чувствую себя более из-за пригородного района и других обманутых моментов. Ингуши более скомпоновались, и они закидывают везде свои, это наши башни, это наши фотографии, монографии, картинки, которые закинуты в Инстаграм, в Ютуб, Фейсбук, с ингушскими башнями больше в разы, чем наши. И наткнувшись на эти башни, наши, не проверяя, закидывают эти башенные комплексы к себе закидывают к себе на книжки или рекламные и так далее. Этого делать не стоит. Это неправильно.
Да, есть ответные меры, я видел. Я сейчас хочу вам показать ответные меры на Бузуртанова, на ему подобных. Сейчас я постараюсь вам его показать. Ответные меры чеченских некоторых, я правильно, если понял, карты. Вот, допустим, карта, чтобы было понятно. Видите карту? Вот эта карта, она нарисована в противовес Руслану Бузуртанову и другим людям, которые вплоть до Урус-Мартана рисуют, что якобы это исконные ингушские земли. Вот эта карта появилась за то, что те рисовали свои карты. Этой картой, и почему я вам объясню, на этой карте вы видите, да, красными отмечено то, что передано Ингушетии. Верхняя часть Малгобекский, включая анклав Псидах и так далее и тому подобное. Чтобы было понятно. И здесь же я спрашивал у авторов, спрашивал у тех людей, которые скидывали, эта карта появляется, почему. Во-первых, они объясняют, что это Руслану и тому подобным, чтобы знали. Второе, объясняют по этой карте, они говорят, что эта карта там, где проживают ногчи. Это вот их понимание, их видение. Понимаете? Напротив какой карты, вот какая карта, другая карта, сейчас, если у меня сохранилось это, за счет какой карты я вам объясню. Вот пока появляются такие карты. Вот такая карта. Видите? Написал эту карту, выкладывают. Не абы кто, правозащитники, ученые, так называемые, ученые, которые, в принципе, не могут обосновать это, с каких пор часть Галанчожский. Вот, понимаете, вот из-за таких карт, и причем, говорят, Хадей Муахбу они пишут, причем, рисуя Галанчожский район, который был в 2009 украден, и 18-й выровненный кусок, вот за счет этого, вот за счет этой карты появилась та карта, которая есть, которую я вам показываю. Еще другой. Вы думаете, что только, вот, чтобы не говорили о том, что это только вот, почему у тебя в эфире только по Ингушетии. Нет, не по Ингушетии. Сейчас я вам покажу. Сейчас я вам покажу еще. В оригинале, оригинал карты вот. Вот настоящий оригинал карты, который сегодня является по закону, по всем нормам, является официально, чтобы вы знали. Но несмотря на это, некоторые люди, сейчас я вам покажу еще, если я не ошибаюсь, эта карта, я обычно публикацию когда делаю, чтобы было понятно, вру я или не вру, чтобы вы знали. Вот смотрите, вот официальная карта Ингушетии. Без Малгобекского района части, без Карабулака и так далее. Вот карта 1900, если не ошибаюсь, 26 или 29 год, чтобы вы знали. Это официальные карты. Это официальные карты, которые говорят, что мы якобы что-то взяли, у кого-то украли. Сейчас я постараюсь вам показать, какие карты приводят к тому, что чеченцы начали отвечать, за счет чего. Сейчас я обычно удаляю, но сейчас постараюсь вам показать его. Истанги делают, закидывают различные мед, ковер, ламазанкуз, сложными границами причем. Ламаз дяшполкуз, как можно его, скажите? Ну, сейчас. Так.
Сейчас, минуточку. Подождите. Когда много-много работы, много-много материалов, приходится долго искать. Сейчас потерпите чуть-чуть. Я постараюсь вам показать. В моих публикациях вы их видели, конечно, много раз, но у меня, чтобы было понятно. Где же ты? مجهول جيري الخلق خلا محانول. Сейчас. Скоро, друзья мои, скоро. Да чтоб тебе. Теперь уже на принципе я иду, чтобы найти эту карту. Так. Каждое действие имеет противодействие. Не было бы вот этих карт, закидывавших которых... Нет, я не лезу в другие вопросы, касаемо там соседних регионов, какие там взаимоотношения между по картам там с соседями, да, с осетинами. Это не мое дело, это меня не касается. Но касаемо нашей родины, когда сидят, что взрослые, что молодые, начинают обсуждать, вот у нас украли, вот у нас забрали. Что там несет Руслан, это вообще, конечно, диву удивиться можно. Такие вот сказки, которые мне присылают, я, честно сказать, у меня уже и устал смеяться от этого всего. Так, сейчас, минуточку, бо уж 5 минут ayarlamaya. Так. Вот эта карта. Видите? Всем видно? Вот карту, которую они выставляют и говорят, что это исконно их земля. Чтобы было вам понятно, вот это пепельного цвета кусочек, и то с куском Галанчорского района, это нынешняя республика Ингушетия. Я не говорю красная, 7, 4, 2, 6. Я не говорю. Посмотрите, 9, видите, цифра 9. Это Ачхой-Мартановский,
Серноводский, Галанчожский, Урус-Мартановский районы. Включая, дальше смотрим, это и Тумкалинский район полностью, вплоть до Шаройского района. Вот это вся кусок, вот видите, 9 и там, кажется, то ли 11 снизу, если я не ошибаюсь. Вот такая вот карта. Вот когда закидывают вот такие карты, которые не существуют, они говорят, закидывают везде, вот это наша историческая карта, это и так далее и тому подобное, порождают именно тогда появляются карты, которые бывают вот такими. Видите? Вот что происходит в реальности. Да, вы скажете то, что говорят там, вот только нас, только мы. Нет, подождите, давайте я вам покажу карту, которую написал, не то что карта, написал книгу целый наш сосед Нарниец с восточной стороны, друг Красной Шапочки, если я не убрал. Это восточная часть, посмотрите. Как вам территория Аваристана, он говорит. Это вся территория, чтобы было видно. Это официальная книга, выпустили ее, если я не ошибаюсь, в этом году или в прошлом году. Чтобы было видно. Граница, видите, черная. Черный кусок, видите? Вплоть до Каспийского моря. Всем видно вот этот кусок? Скажите мне, видно вам на этой карте черной линии кусок большой? Я жду вашего ответа. Посмотрите на этой карте. Видно вам или нет? Ответьте мне. МНС-1У пишет, видно. Чтобы было понятно, это Нарниец, аварец. Он говорит, что все, что вот этой черной линии, там большая часть Грузии, Чечня, Ингушетия, Ставропольский край, если я не ошибаюсь, часть Кабарды. Они говорят, что вот это все принадлежало аварским нуцалам. Это их территория. Это написал эту книгу Сюля, между прочим. Если вы думаете, что только ингуши там и так далее. Нет, нападки есть со всех сторон. Нападки наши соседи, которые управляют, мне без разницы. Он говорит, это под нуцалами. Там даже, да, кстати, и Азербайджан, часть Азербайджана, лезгины, все туда идет. Понимаете? Вот эта карта на официальной книге, он себя считает ученым, они все считают себя, вот, написана книга, немалым экземпляром, куда входит вся Кумыкия, Лизгистан, Даргистан, называйте как хотите его там, Лакистан, Чечня, Ингушетия, Кабарда, Нагайцы, даже Калмыкия, если я не ошибаюсь. Калмыкия, Грузия, Азербайджан, часть Армении. Вот все, что по черной линии, они говорят, это было их управлялось, все были под нуцалами и все подчинялись. Такая огромная территория, и никто в истории этого, к сожалению, не записал. Ни греки, ни узбеки, ни таджики, ни турки. Никто не видел такого государства. А вот Сюли увидели и обрисовали на карте, что вот здесь, оказывается, управляли нуцал. Как можно управлять таким огромной такой территорией, когда Сюли было всегда было в 2-3 раза меньше даже, чем Новчи? Вы можете посмотреть. Не нужно моим словам верить. Посмотрите 1811-33 года. Посмотрите, есть официальные статистические данные, сколько было Сюли, аварцев. Они говорят, что все это под нуцалами, это им принадлежало. Вы посмотрите. Вы думаете, только там Галгы рисуют или только там Гебертло? Нет. Есть в каждой республике, есть такой чудик, который рисует, все это было наше. Хорошо не написал, что еще все Каспийское море было наше. Этот Нарниец, он, кстати, востока. И тут нету разницы, он с запада
там кто-то рисует такой, как Русик, или с Востока. И говорят, ты молчи, ты не отвечай. Вы же всегда молчали с 90-х годов, вы молчали. До 2018-го. Мы про вас книги будем писать. Мы будем писать, что у вас грязная кровь. Мы будем писать, что вы там с калмыками, с нагайцами, с русскими, со всеми смешались. Мы это будем писать. Вы молчите. Мы чистые, а вы не чистые. Они привыкли, что все время такое происходило, так писали. А было ли так? Конечно, писали. Книги я вам показывал. И сегодня, да, может быть, нас немало, может быть, нас мало, мы сегодня начали говорить. Кстати, да, есть такой мой дог. Когда они не справляются с Юлей, начинают говорить. И говорить, что это вот мы живем на гумке землях. Что касается гумки, взаимодействия с кумыками, с тюрками у нас было, и бизнес был общий, так называемые экономические взаимоотношения, социальные взаимоотношения. Они были в хороших отношениях царской России. Но это не говорит, что кумыки были только на стороне России. Огромное количество достойных кумыков были на стороне шейха Мансура. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Были на стороне шейха Мансура. Такое тоже было. Были на стороне, когда Петр I с Апраксином вместе через Каспийское море подплыл к Чеченскому проливу. Аграханский он ныне называется. Через остров Чечень и вышел, где первое сопротивление было произведено. Были Нохчи и кумыки часть. Неважно, что произошло дальше, это я не об этом говорю, но были. А после очень выгодная позиция, может быть, под давлением шамхалов. Эта структура была и Ермолову понятна, и царской России, которая есть князь, есть сословие. Оно было близко царской России. Они знали, с кем нужно договариваться, а с кем невозможно договориться. И поэтому заключали договора. Благодаря царской России, конечно, вплоть до Гудермеса, до крепости Грозного, до крепости Назрань по Сунже проживали кумыки. Они имели эту возможность. Почему? Потому что они были подвластны царской России. Благодаря царской России. И кабардинские беки были благодаря царской России. На плоскостной территории нашей Родины, вплоть до Герменчука, были. Соприкосновение было между кабардинцами и кумыками. Где Брагуны, где Гудермес, по разным данным. Эти все территории были за кабардинцами, за кумыками. Благодаря, опять же повторюсь, царской России. Но, несмотря на это, взаимоотношения черкесов, адыгов, кабардинцев, это все одно, чтобы вы знали. Беки, хоть и были на стороне царской России, шейх Мансура кто поддержал до конца? Адыги. Простой народ, адыгский народ, оставив все территории, плоскостные территории, ушли вплоть до Малой Кабарды. Чечня была свободная. Это когда происходила реконкиста непосредственно. Понимаете? Зевс, ты тупой. Понимаешь? Ты очень тупой человек. Чечек, цветок. Да мне наплевать. У тебя нету мужества написать свое имя, поставить свою фотографию или выйти в прямой эфир. Ты существо, не имеющее ни мужское, ни женское начало, ты пустое оно. Зашел ко мне и будешь мне рассказывать, что с кумыкского чечек это цветок и так далее и тому подобное. Ты мне будешь об этом рассказывать. Для начала наберись мужества. Понимаешь? Наберись мужества. Выйди в эфир, выйди со мной.
Ты же знаешь, как отправить. Выйди, показывай свое лицо. Расскажи мне названия, когда они появились, где они появились. Я тебе обосновываю это сейчас. Сейчас я обосновываю. Ты зашел под ником Зевс. Валикум ассалам. Я обосную тебе. Если ты мужчина, я не знаю. Зевс кто? Языческий бог. Как, являясь мусульманином, может записать человек, что я Зевс? Понимаешь? На что ты ссылаешься? Ты кто по национальности? Ты мужчина, ты женщина, ты оно. Я не знаю, кто ты такой. Мне не интересно то, что ты несешь. На что я ссылаюсь? Я ссылаюсь на свою историю. Я не знаю, кто ты и что ты. И сейчас, если ты мужчина, если ты, валикум ассалам, говоришь, я могу показать себя, я могу зайти в эфир, заходи, покажи свое табло. О, прости, лицо. Я говорю, ты тупой, потому что ты утверждаешь, что чечен это название кумыкское. От того, что чечек или там как-то на кумыкском, что это значит, ты думаешь, название русские дали от кумыкского слова чечек? Ты это хочешь сказать? На что я ссылаюсь? По официальным данным, откуда появилось название чечен? Ты не тупой, ты говоришь, скажи мне, откуда появилось? Зайди в эфир для начала, чтобы я не выглядел, а то я тебе говорю, ты зайди в эфир, оно. До тех пор, пока ты не выйдешь в эфир, не покажешь свое лицо, не назовешь свое имя, ты оно. Почему? Потому что вы, когда я начинаю опровергать, вы начинаете говорить. И твои сородичи или твои друзья начинают говорить, ты вот говоришь всегда на весь народ. Я не говорю всему народу. Оно, зайди в эфир. Пока ты не покажешь свое лицо, культурно. Я не буду тебя ни материть, ничего. Мы с тобой культурно поговорим. На что ты ссылаешься и на что я ссылаюсь. Поэтому до тех пор, пока ты не скинешь, я тебе предупреждение дал, отправляй запрос, я приму. Нет, я тебя просто заблокирую. Нет, я тебя не оскорбил, я тебе говорю. Я тебя не оскорбил. Но я считаю реально тупостью. Реально тупость, то, что ты взял, говоришь, что от какого-то чечека происходит. Ты говоришь, что я не знаю, ты мусульманин или христианин или язычник. Я не знаю, кто ты. Что ты, я не знаю. Я тебе передал. Терять время не буду. Видишь камеру? Отправляй запрос, показывай свое табло, и мы поговорим. Если ты мужчина, как с мужчиной поговорим про историю. Если ты женщина, как с женщиной поговорим про историю. А больше мне с тобой говорить нечего. Ты меня понял? Я предупредил. Ты сказал, что хочешь со мной поговорить лицом к лицу. Имей мужество или не знаю, что ты. Оно. Отправь запрос. Так вот. Эти земли, плоскостная территория, они были. И само собой. И нынешняя Ингушетия, часть даже Осетии, Чечня. Они были и под кабардинскими князьями, под кумыкскими шамхалами, часть под аварскими нуцалами. Плоскостная территория в основном, только плоскостная. Почему? Потому что по всем документам, которые есть, которые я опубликовал, вы можете найти, как шамхалы просили, начиная там Эдельгирея, как аварские нуцалы просили, как кабардинские беки просили, как турловы просили царскую администрацию наказать чеченцев и вернуть над ними управление им. Но чеченский народ
произведя реконкисту, потихоньку начал усиливаться, начали убирать посредников и возвращать свою территорию. Было ли то же самое в Ингушетии, я не могу сказать. Я не буду в это вмешиваться, как там произошло. Ну, как таковой в то время ингушей не было. До 1860 года вообще не существовало такой административной единицы. Как вы скажете, а Чечня существовала? Опять же говорю. Как чеченцы, как народ существовало, и начинается это намного раньше. С 1685 года, кажется. И название, и вот это все было. Что касается обществ, существования обществ зафиксировано, когда по российским, по иностранным источникам. Насчет того, что говорят о глигвах, сейчас, Майрдуак, что ты думаешь о том, что они считают нас нациками? Тот, кто считает меня нациком, Муса, если у него есть мужество, пускай придет. На вопрос Мусы я хочу ответить. Послушайте меня, уважаемые друзья. Надеюсь, Ибраим включил YouTube. Надеюсь, это передадут тому, кто там снял ролики, указывая там, выделяя кружками, вот он работает на разные спецслужбы. Послушайте. Во-первых, я хочу сказать, я нохчу, чистокровный нохчу, и стою по Эфшбатве. Я горжусь, я мусульманин, я нохчу. То, что я учился, фотографировался, еще раз хочу, я не оправдываю, чтобы вы знали. У меня много разных фотографий, я ничего не боюсь и ничего не пугаюсь. Они у меня есть. Сфотографировался я у памятника, сфотографировался я на кладбище, сфотографировался я с Бушем, с остальными. Это мои студенческие годы. В то время все это, то, что я делал, это мое личное дело. То, что я занимался идеологией, то, что я был общественником, политтехнологиями, я это ни от кого не скрывал. Это мои студенческие годы. Я закончил училище, техникум, университет и академию. У меня много друзей. Я был в многих местах. Я ездил учиться и в Селигер, и в Москву, и в Питер, и в Нижний Новгород, и в Новосиб, и в Пятигорск. Я везде был. Это моя жизнь. И я учился, и я не считаю ничего зазорным. То, что я с кем-то сфотографировался, после он был хорошим, плохим и так далее, это никого не касается. То, что я сегодня занимаюсь, или с 18 года занимаюсь, это история, это география, культура. Раз. Во-вторых, скажите мне в эфире, я хочу, чтобы вы ответили, послушайте все на минутку. Скажите, в наших адатах всегда есть одно. Если ты мужчина, если ты чистокровный нохчо, когда-либо вы слышали, чтобы я, по крайней мере, своей истории не слышал. И меня воспитывали так. Если твой отец нохчо, и если ты настоящий чистокровный нохчо, так скажем, да? В понимании, я говорю, в голове, никогда в жизни ни один в моем роду, я не слышал такого, честно сказать, не записывался на фамилию матери. Тот, кто себя считает чистокровным, он всегда записывал себя на фамилию своего отца. У нас было так. Если у вас по-другому, напишите мне. Шакунах больше стагела, шанухчула, шеде фамилии цани, шеде тейпан цани, шеде шцани хила чаквелла. Со ишту. Не зная, от кого он сам, шеде фамилии цалил, шеде тейпа цалилош, шеде муак цаларбяш. Йол хунш ючол сидит, хочет хайпануть на мне, на ком-то либо другом, сравнивать меня, Русика. Не надо меня сравнивать с Русиком. Русик и ты это одно лицо. Я занимаюсь еще раз историей.
То, что фотография, я разве от кого-нибудь скрывал? Собирались чеченские историки, блогеры, я с ними собрался. 1 раз это было, 2 раза. 2 раза я собрался. Я не боюсь никого, кроме Всевышнего Аллаха. Мне прятаться от нарнийцев не нужно. Я сфотографировался, потому что я был там. Мы говорили, мы общались, делились историями, но после мы не встречались. Кто там сидел, где они работают. Возможно, там есть кто-то, кто работает в других структурах, кто где работает. Мне дела нету. Мой интерес в истории. Я клянусь именем Всевышнего Аллаха, никакие корпорации, договоренности, ничего подобного. Собирались, сказали, давайте вместе изучать свою историю. Но после этого, к сожалению, эти ребята, многие блогеры, разошлись. Почему? Потому что тянуть это финансово невозможно. Это очень сложно. Трудно эту лямку тянуть. Халдугар, буалхба халду. Хохон хан ез, хохон ахчад ез, хохон мукшал ез. Не потянули. И эти ребята, многие начали заниматься, кто своим бизнесом и всем остальным. Поэтому я вас еще раз прошу, те, кто мне присылал эти видео, для начала пускай этот человек наберется мужества и будет на фамилии своего отца. А иначе я нохчи, я не еврей. Евреи записываются по материнской линии, если я не ошибаюсь, да? Я нохчу. Я записался так, как моего отца, как моего дедушку, как по фамилии своего, от имени моего прапрадедушки я иду. Я фамилию не менял. Мамину фамилию я не брал. Я люблю своих ненхуай. Они воины. Хаккуай, буй хаккуай, нихлуай, варандуай. До того буаршун шайош. Он хуай бош, шютер бош, сунсай силдук без. Но со эш бату. То нохч махкуайду. Сосайде фамилит яву. От того, что вы на картинках там написали центи, а вона хай борша лела. Хосан едлир шьяцо хэчеэль. Хосан диях квасуш сих квасуш лир шьяцо. Сосай махка хосан йол гезри едлир шьях. Асан шуцэцэ яхкын. Асан дэгумэцэ хосан борш йоцумш едлир шьях. Сюлиш бала, галгаски бала, гумки бала, нори бала, мюш бала, со сай мохк бючу, сай маргал ючу, сай дай мохк. Хосаньол хумше, юлеллел, каньелла, цаяхч, хокбула, нохчичу, хилит. Сун бойш бол, он хуай, хар истории, маргал, дахош бол, мысу хумант я кахюкш бол, Ибрахим валах и Бекхан валахи, вах валахи, ас чаберс эшях веруатсо. Шей муах, шей канду, что политики, понимаешь? Он говорит, что не политики, а посмотрите. Фотографии 15-летней давности, 10-летней давности. Ты поищи в интернете, ты намного хуже еще найдешь фотографии со мной. Может, я с Гагарином там сфотографировался. Может, у меня в руках бутылка водки была. Может, вот такой косяк был. Пакет на свая был. Что там еще? Кокос был. Я не знаю, что еще. Можешь все, что угодно поискать, пририсовать, сделать и закинуть. Та проблем яцон. По молодости. Да. Дикду цабах аси. Харцахул. Ну хайкал чуовы. Чу уверзи. Дай муак. Тейпа, тукум, юрт. Ларбяш. Ну и шей. Дуаглаши махкан. Ала. Хосан хачи эль. Юлел лирша. Хайпават яшталир. Это я хочу. Мне просто... Я хотел на прошлой неделе ответить на это. Человек 20-30 мне прислали. Что касается сосипт, верстин, кунзалбел, Аллаху алям,
Alhamdulillah, dal so ishtqwalin. So dal halga khwat vishu. Sam nochtje chunach sipterder. So tam das ermlo erdats, greku erdats, gürjivu erdats. So nochtjo. Say silduk say dindies, kandies, mochbies usa. Dawa ettunch boch ina wat, dawa ettunch khil dukka humokhil. Nusun say tsah say na mokshocho say na lilosh. Say vezrishna say machkana say gdaushto dikdiash lioshuso. Shusan sa sipch ha üch. سقينواش حق ويش تنبتي حاجي هردي تيت إن داتي بوش شقوش ستسلال والله تسلال ستسي مودو خالو شوي بوي حول وقع دونرسكي تسنتري ويتسي دانا دبال ستسي عوسي تردو حتسي عوسي تردو ستسين تسي دو عجروا بيوت تسي دو عجروا مودو عجر это все больше ночью до свидания خيهما يشتات حبوار شاواتا ست ايش سيوش صحوي زبالة بات حميلة ولا سوشو سورج شقويش ليش وات يحويك دعيا ايتينشاك سورج مسو مهتي عدوهم فيديو رولكش يوحو دقمتكش كا هوديه وي هوديه إيش جيموش خاين دوين دا تخل نوخش ديك جيتي غاش للاوصا سلالا حسن حين هو يوتسا هوشا ميشاريال يوتسا هوشا حميلا ولا سوسيسا زباش وچن باسي إيش تقدر هنشون سون ديرا سوساجت ديشوات سي دي فاميلة اعو سو تايبن ميلو الا سو حوالو اليورت ميشاريو الا بيركلا حوالو سديدا تول حالخر تشيش نخل تول حالخر خل تول حالخر شيل سيرج اويل ايش بيت سي حوال بوخ بورش سي لام بورش سي تيبا دوش سي باويوش سي يورتيوش وسو استحنا دين تحن نوخشون غود واش سالاس تحنا غونو بيتن ديا شوي سوليشني غلغاشني نوخشني قيح شو بورش هذا الحالي شو نخي الحالي سديزر داتر تغليش دينا حلقاتنا هوكشو واخين هور هم لي خليوش سيتحن نوخشي سيتايب защищать مواتسو مسو تايب نشان غودинг элчик оправдывать яшт доци царбичку пич буйгоч асмоусо шу буашал сатеан шу космополитичу шу қихумаячу асмац элле есюлишт егалгашт цэнц 2018 год качился цанамете ца видео юхаусиш элаце элле тегнабуса галгабу дуатри вежри сюлибу дуатри. Но это не говорит о том, что я должен относиться по Ауховскому району, по домам моих братьев моего народа, которые исконно живут в Аухе 500 тысяч лет. Это не говорит о том, что я не могу высказываться о своих панкийских братьях-кистинцах, или иорданских братьях, или в Турции братьях, или в Ингушетии, которые живут братья, или в Казахстане. Если что-то плохое с ними случается, я стану на сторону своих братьев. Такой я, тупой, больной, какой бы я ни был. Я переживаю за свой народ. А то, что вы принимаете чью-то сторону, политически, я вас просил всегда и говорил, я не хочу ни вас подставлять, ни себя подставлять. Речь идет о нашей истории, о наших границах, о наших адатах, традициях. Ой, нохчи дольче десит. Сица даит. Я только об этом говорю. Я же не вмешиваюсь, принимайте эту политическую сторону, это. Нет. История, география. Почему? Потому что вы все видели, какие были границы нашей Родины. Огромные территории, где проживали нохчи, вплоть до Каспийского моря, были же. По некоторым данным, до 5 миллионов нохчи же было. Но сколько нас сегодня? Мало, сокращали, территория уменьшалась. И сегодня, альхамдулилля, по милости Всевышнего Аллаха и мудрости нашего народа, которая рано или поздно приходит, мы потихоньку
А, Башлам, сусай берит дейбоу шут, аққа ысысай берит дейбоуз әлча сүйегі олу, вархи дей вей бац оли царг ху эрдар. Нет, минимальный вархи да хаихум бога уже говорила о чистоте. То есть не знать меньше семи предков своих считалось позорно. Это традиции, адаты, так сказать, были у нас. То, что ты знаешь 18, 40, 50, ничего плохого в этом нет. Валикум салам. Есть некоторые норнийцы, которые говорят, да, дама знает. Я не публикую такие вещи, вы поверьте, они есть. И вы такие абсурдные вещи можете увидеть. Поэтому ничего такого нету. Надо берить аудио, альхамдулилля, записывай, передай своему сыну. Я знаю, что хаси, что по всему миру больше. Оша, по всему миру от того, что они же не дома. Я не говорю, что они не становятся ногчи. Не дай Аллах, конечно. Нет. Они ногчи, они живут по всему миру. Согласен с вами. Но не в таких масштабах, как было раньше, я говорю. Сократились. Бац, доинчду, чирищу, цатайп, считайп, отсоединить тагает. Все, я уже сколько? 5 лет прошло. 5 лет прошло, мы до сих пор говорим о пограничных тейпах. Мы говорим о территориях. Мы говорим и доказываем всему миру. И 5 лет они не сдаются. Но просят, чтобы вы же видели прямо в эфире, пришли и говорили, прямо в эфире говорили, продай свой аккаунт, мы не хотим этот аккаунт. Вы же сами слышали это. Только чтобы я прекратил. Но я говорю, оставьте мой аккаунт, остановите своих. Никто не останавливает. А наш аккаунт мешает. У меня что, 100 тысяч подписчиков? Я прошу, говорю, вежри, подписываться да хараш, хакик хараш, хабал бахараш. В Ютубе, в Инстаграм, Фейсбук, Твиттер, ВК, везде приглашаю. Специально зудбеш добавляет я шусу и зудбеш и чуахыльчы кенти тебор бацартишбу. А седья шумом дать шу хагул да герч. Я все делаю для этого. Спорт я закидываю, историю я закидываю, археологию я закидываю. Вот все, что интересно вам было, я закидываю. Культура, традиции. Я все, чтобы хагулаш, нет, понимаете, у меня нет возможности, как у Тамаева, нет возможности там, как сразу подписываются все, там, у меня финансово нестабильные. Я не могу оплачивать, чтобы везде раскидывать рекламу, вот цена, входить в гифки разные, чтобы привлечь новую аудиторию. Многие даже не знают, что у меня нету YouTube канала. YouTube канал присоединяется к Инстаграму. У меня нет YouTube канала, у меня нету компьютера, у меня нету ноутбука, нетбука, нету. У меня есть только телефон. Хаси дерес дал сидо. Взаимно, брат, взаимно. Поэтому мы говорим и только призываем только на ответы провокационным вопросам. Я вам показал 2 карты. Я вам показал действия против этих карт. И если кто-то где-то сидит в каких-то других пабликах с Европы, это ногчи, с Иордании, с Турции, с Панкиси, братья, вежри, ижри, Аллахи, биллахи, талахи, ни на секунду я не думаю, чтобы с кем-то поссорить. Но я буду говорить, сюли, чтобы они вернули дома моего ногчи народа, ауховцам. Я буду говорить, если плохо моим братьям, кистинцам с Панкиси, я буду говорить, что они должны жить достойно, поскольку они 200 лет были на рубеже, защищали грузинское государство, помогали грузинам, и они достойные братья и достойные граждане Грузинской республики. Они украшают культуру Грузии. И они не предавали Грузию никогда.
Пускай там 8 селений, 10 селений. Но они, кровь, это наша кровь, это Нохчи. Сегодня мосты начали опять налаживаться. Сегодня наши едут туда, оттуда приезжают сюда. Я огромное количество работают здесь, в Нохчичуа, на своей исконной исторической родине. Хоть они потомки тех, кто уехали 200 лет тому назад туда. То же самое с Турцией, с Иорданией. Ну, с Европой то, что это войниш будет, и что будет. Что здесь плохого? Документы у нас есть. Что касается оскорблений, вот вы видите, он сказал, что он готов выйти в эфир. Да? Я думаю, что он здесь сейчас в эфире тоже. Ва алейкум ассалам, Нохчи, Германия. Я сказал, выйди в эфир. Покажи лицо. Главное, вала, нет у меня пока возможности. Спасибо большое. А территории на 1 600 000 человек по официальным данным. Но если убрать оттуда небольшое количество кумыков, нагайцев и небольшое количество сюлей, останется где-то 1 000 000, может быть, 550, где-то так, может быть. Башлам, я как вот так это ответил. Аллах резхул уна вайнаха еза вая тариха вайбух цабол нах бувайнт ях балхбяш. Ниспах вайна ваймаргал ха ез вайдейш цеш ха ез ваюрч ха ез вайбайнш ха ез вайлямниш ха ез вайни цахай тарих тарих бог истории багаха и не институционно нохчиматтаха истории бога маргал бог дон он хайт. Амма аха бючбек бух тарихах бух бубага из-за ничну. Так, Г. Бурсик пишет, Башлам, Изи отрекся от ингушей, знаю, давно уже не отрекся, его нашли, кто должен был найти, поговорили с ним. Как быть нарнийцем, который за спиной Изи ля-ля на чеченцев? Отвечать правдой. Ассалам алейкум, пишет Нохчи, Германия, ва алейкум салам. Просто подумайте, Нохчи, кто кроме нас вернули свои земли за последние 10 лет? Кто, кроме Чеченской Республики, увеличили свою территорию за последнее время? Никто. И это не последний, пишет Маннес. Я от всего сердца желаю вам... Я от всего сердца желаю вам, чтобы у вас все было хорошо, чтобы ваши территории вплоть до основания вернулись к основным хозяевам, даже если половина Ингушетии. Хаси, я за чужое не буду говорить, пускай Всевышний Аллах берет каждому, что есть... есть было исконно этого народа. Валлах, я не против, кто бы это ни был. Если чужое, пусть Аллах вернет им это. Башланда аушвалху онахухал Нохчи, Германия. Дерес хил Германия был Нохчи. Дал сиду альшу. Шудук диеш душун вай цак душун, иншаллах. Аллах си долда шин вежер храбрые войны. Я горжусь тем, что у меня есть братья Нохчи. Взаимно, брат Хаси. В директ скинул фото, что по ним скажешь. Ответим обязательно. Изи кто? Свобода, равенство, справедливость пишет. Огромную большую работу делает Башлам. Ибрахим Дейрез Хилшун, Масан Хилс. Сколько труда, энергии, нервов, здоровья отдали ради этой благородной работы. Респект. Дейрез Хилшун, Вежри. Дагестан рядом, Грузии рядом, легче объединиться. Дагестан рядом. Грузии рядом, легче объединиться. Не понял вопроса, конечно. Арби, по вопросу, который ты сказал, мы обязательно... Так, сейчас посмотрим. Сколько лет воевал Дагестан с Россией? Они делились на то, затихая ровно 60 лет.
Я не буду ничего говорить, но если они задевают наш народ, мы ответим им без всякого. Я видел сейчас недавно ролик, в котором они говорят, что чуть ли не все, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху, что чуть ли не все, кто воины были за имам. Эту ложь мы обязательно опровергали. Здесь есть уйма доказательств. Они ссылаются и говорят про аух, декник хардудамуллах. Слушайте, я не желаю никому не разложиться, не поломаться, ничего такого я никогда не говорил и не буду говорить. Дай Аллах, чтобы и в Дагестане все было хорошо, и в Ингушетии, везде у всех было хорошо. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Что касается работы, валлахи, биллахи, таллахи, я максимально, очень много материала, тысячами забиты, просто-напросто возможности у меня очень ограничены. Сайнит хули, вы знаете, по мере возможности, когда есть возможность, я делаю все. Я бы еще и чаще делал. Но близкие мне знают, что у меня есть огромные проблемы. Технические проблемы по этой работе. Но я вам обещаю, дальше вы обязательно читайте посты. Очень много интересного, очень много важного, начиная от башенных комплексов, истории, взаимодействия с соседями. Все, касающееся нас, наших адатов, традиций, только интересное, только, так сказать, и свежее, и важное вы найдете у меня. Возможности просто, если бы у меня параллельно был бы какой-то свой бизнес, может быть, не было бы этих проблем. А так, вы знаете, я заскакиваю, если кто-то сможет там задонатить, за это я пытаюсь в следующий раз сделать. Но поскольку в Инстаграм сейчас почти нету людей, донатов тоже нету, так что, нарнейцы, не плачьте, не переживайте. Завистники и борщевос хачеш, которые обсуждают, что я говорю про донаты, вы тоже успокойтесь, их почти не бывает. А другие с Ютуба, в основном это старшее поколение. Но, несмотря на это, я пытаюсь как-то держаться. Да, обновления новых книг, новых материалов по книгам, по картам пока нету. Но я над этим работаю, я ищу параллельные какие-то источники, найти пытаюсь. Дальше будет интересно, я вам обещаю. Особенно для моих братьев, которые живут в Европе. Для них много интересного нового по нашей истории. Для наших старшего поколения очень и про тейпы, и многие вещи еще дальше будут интересны. Если я останусь живым, здоровым, пока по мере возможности. Я никогда, еще раз повторюсь, я никогда не говорил, что распадется или Ингушетия, или Дагестан, или другой. Я не буду этого говорить и не говорил. Я хочу, чтобы каждый из вас понимал, что нужно беречь обязательно, нужно следить за своей речью, за все приходится рано или поздно отвечать. Не говорите того, что вы не знаете. Если у вас нету, допустим, я могу сказать, вот на этой книге, вот здесь-то есть такая-то информация. Я за это могу отвечать. Предположения гадать я не буду. Вы знаете, что И еще, кто находится в эфире, задавайте вопросы мне, если у вас есть. Если вам не нравится какой-то комментарий, который написан в эфире, зайдите к нему в директ и говорите там. Не материтесь. Ибрahim, вопрос, который я хотел задать тебе. Я вышел в Телеграм с неким человеком, его звали Дало. Ник у него было Дало. Он говорит, что он заходил в YouTube. И якобы, я не буду говорить про оскорбления, которые он говорил, но я хочу, чтобы ты, Ибрahim, услышал. И ты, и если у тебя есть модераторы. Я ему сказал, что ты никогда в жизни такого не сделаешь. Я уверен, ты чистокровный Нохчо. И ты, и наши модераторы, если там есть, никто из вас никогда не будет материться. Он говорит, он хотел задать просто вопрос мне в Ютубе, что ему нам тюаха
говорит, заблокировали его. То есть он не может писать вопросы. Он говорит, я ни одного плохого слова не говорил, но якобы кто-то из модераторов, причем в оскорбительном характере, он пишет, что кто-то шиянантуаха. Я ему сказал и говорю, еще раз. Во-первых, админ является Ибраим, владелец, и он никогда в жизни не позволит себе нантух, ядейнтух, такого у нас правила нет. И что ты этого не сделал. Я не знаю, зовут его, ник его был Дало. Я уверен, почему? Потому что наши многие сестры в эфире в Ютубе и старшее поколение, я не видел, и я знаю, что мы блокируем за любой мат. Он говорит, я не матерился, шенантуахир, и это были, короче, но он потом начал про меня плохое говорить, про вас плохое говорить и так далее и тому подобное. А некий Бувейсер вывел его, через кого-то узнал мой телеграм, написал мне, что меня обсуждают как человека, который там, много плохого, предателю, там, ЦРУ, КГБ, ФСБ, все спецагенты. Я работаю на какие-то министерства, стравливаю Дагестан, Ингушетию, и так далее. Сказки очередные. Хотя, в основном, кто зайдет, может посмотреть, это здесь все только про историю в основном. Честно сказать, я про политику пытаюсь вообще не задевать, если меня оставляет в покое. Я хочу, чтобы ты слышал, и модераторы, я уверен в вас, я знаю, что вы этого не сделаете, что ты-то тем более. Я вас прошу, Ибраим, если в нашем эфире, даже если появится нарниец, который оскорбляет, который матерится, просто заблокируй, не отвечай ему. Ни ты, ни кто-либо другой. В Ютубе. И еще раз повторюсь, я не говорю, что ты говорил это. Ни в Инстаграм, ни в Фейсбук, ни в Твиттере, ни в ВК, ни в Телеграм, нигде. Уважаемые мои братья и сестры, нохчи, чеченцы, я вас прошу. Наши предки никогда этим не занимались. Берзлай, бертей. Никогда не материтесь, не оскорбляйте, тем более в эфире. Я вас прошу. Какие, если вас перейдут на личности, там, зайдите в директ, там поговорите, пообщайтесь. Не делайте этого. Не занимайтесь этим. Знаешь канал Чечен Войс? Знаю. Ссылки с Чечен Войса, ролики мне скидывали. Вот. Я вас прошу, увидите, матерится человек, просто отправьте его в бан и все. Не церемоньтесь, не говорите. Предупредите один раз, второй раз заблокируйте. Здесь бакинахбу, зудбешту, бакки зудрибу, алейкум ассалам. Здесь мы говорим о нашей истории, о нашей культуре, традициях. Какие бы они ни были, они очень сильно любят обсуждать интимные места, отцовские, материнские, сразу переходят на это. Знаете, если они матерят, если они такие вещи говорят, что они, не имея никаких доводов, не имея ни мужества, никакого достоинства, они переходят и задевают. Ни ваша мать, ни ваш отец, и вы никогда в жизни, в лицо они вам это не скажут. Кроме того, что они очистят вас от грехов, ничего это не поменяет. Зайдите в директ, там постарайтесь поговорить. Но прилюдно то, что они сказали, цаюшун. Да, я знаю, что есть сарказм, остроумие. Каждое это, я сам этим занимаюсь. Как подкалывают меня, я подкалываю в обратную сторону. Но я не хочу, чтобы кто-либо кого-либо оскорблял, какой бы национальности он ни был. Еврей он, ингуш он, сюли он, мне без разницы. Понимаете? Ваша дальше
Шедух бойл, абеш болболх, да ауш бойл. Тахаевский Чечен. Валикум ассалам, Дейрес Хил. От братьев из Ютуба. Максимально Делрез Хил Башлам. Честно, не нужно говорить, он в лицо не говорит, он лицемерит, он считает так. Дейла давал сун цакать. Ну, вот зачем мне писать? Послушайте, друзья. Когда кто-нибудь донатит, я сразу говорю в эфире, я говорю, вот задонатил. Сегодня задонатил один человек, и я сказал, да, саду. Если не надо в WhatsApp мне писать, что я отправил, не дошло. Аллахи, с Германии пришлют это. Или задонатят через YouTube. Приходит скрин, я сразу говорю, баркала за то, что поддержали канал, значит, вам нравится наш канал, значит, вы поддерживаете нашу работу. Если не приходит, зачем мне врать и обманывать? Моя здесь все делаешь, моя здесь. Так, что здесь еще один написал? Так, да, швой, тулк хакей, цен малойош, Башлам, я про всех скажу, в основном ингуш хаси маязи и хумш. Не надо, не пиши предателей хумш маязи. Это история, здесь про историю, чеченскую историю. Если вы по истории что-то вам нужно, спрашивайте у меня. Башлам, почему ты своих чеченцев не блокируешь, они же провоцируют. Айса Аздоев, ты сейчас соврал, хайн хамаец, я блокирую любого человека. Я очень многих чеченцев заблокировал. Клянусь Аллахом, заблокировал. Потому что ты думаешь, что ты не видишь. Я блокирую всех, кто матерится или оскорбляет. Вот сейчас я этого Хаси предупредил и говорю, Хаси, не пиши. Если у тебя есть вопрос по истории, спроси, я отвечу. Но писать всем, оскорблять не надо. Задонатили. Вот, пришел донат от братьев из Ютуба. Дейрес Хил Башлам. Вот донат пришел. Если вы кто-то имели в виду этот донат. С Ютуба кто-то задонатил. Да, Саадуэл, да, Дуктатуэл. Огромная благодарность за то, что поддержали наш канал. Вас очень мало, но вы на вес золота дал си дольше. Никто в мире не знает, где находится, так и так далее. Там дальше. У меня много достойных братьев и так далее. Если у вас и Башлам, Горец 95 явно материт весь народ, который не знает о его существовании. Горец 95. Где этот Горец 95? Где Горец Гитлера войны Хиламау? Горец 95. И Бузуртанова блокировать Матвиру аж. Пишет Горец Горец. Где Горец матерился? Башлам, почему ты своих чеченцев? Так, подожди. Тук хакиц ан малой ёж. Так, Горец, в глазах потемнело. Горец, сагвац хо, дозния вохорваца, хачи, дамил уевац гоет хон. Послушайте, во-первых, Горец не написал ни одного слова матершинного. Это раз. Если у кого-то кто-то хочет поговорить с Горцем, смотрите, вот в Инстаграм есть директ форма. Зайдите в директ и поговорите с ним там. Горец, ваша сунадуковез бюхумш моя сделала хокчуах. Камахлац моя зе, тейпахлац моя зе, хокчуах де хенер нахбун хокчуах баки. Европе аш ютуб чулхаш. Ижри бухон. Зудри бохон, наной бохон хауш, нохче история, хазахич, цундера, чод ехардар, маба хараш, маязда хараш, бьюхум шокчуа. Если кто-то кого-то оскорбил, зайдите в директ и там решайте между собой. Понимаете? Больше в эфире никто не оскорбляйте. Сачод ехардар шук. Ас дам эйлерцун. Все, говорится. Главное, не пишите здесь, а остальное
Про историю, если так, у меня вопросов нет. А кто говорит плохо про чеченцев и ингушей, разницы нет, откуда он. Вот, кто плохо говорит, это идите в директ, там разговаривать. Все. Главное, я не говорю, Язина, я посмотрел, Язин датсига. Цундера, я сразу говорю, не материтесь, не делайте это. Что. У нас очень много интересного. Очень много. Я просто сегодня не успел, я пытался как-то ответить на ваши вопросы. Сейчас быстро-быстро рассказываю. Если вдруг выключится, чтобы вы меня извинили. Ночи. Когда просто вырубится, заканчивается просто-напросто время. А продлить я не продлил, потому что пока, к сожалению, у нас нет. По башням тоже скоро будет очень много интересного материала. Ролики будут новые. И обновим старые. Те вопросы, которые вы задаете по старым вопросам, я отвечу. Муса 83 написал, ты знаешь канал Чечен Voice? Я ответил, знаю. Если у тебя есть продолжение по этому вопросу, задай мне, чтобы я мог ответить тебе. Но я тебе скажу по Чечен Voice. Знаешь ли ты канал Луамаро? Знаешь ли ты канал Горец? Знаешь ли ты канал Кистинец 06? Для начала, прежде чем говорить о чеченских блогерах, я не знаю его лично, об АО канале или Чечен Voice канале. Прежде чем говорить о них, зайди в эти каналы, где очень грязные вещи про мой народ, про ногчий народ говорит. Останови своих, я не знаю, Муса, ты из них или нет. Тогда уже я буду говорить с Чечен Voice или БАО или Нахчо каналы, которые есть. Я попрошу у них по-братски, если они в этом зайдут. Задавай, Айса Аздоев, задавай вопрос. Я попрошу у них. Но до тех пор я не знаю Чечен Voice лично. Я у него беру иногда исторический материал, который мне интересно. Когда поеду? Мурат, иншаллах, поеду только Ахчгулмадин Агуру Дамла. Муса М3. Если ты ночью, тогда я тебе говорю как есть. Почему все говорят про 1924 год, когда вопрос про земельный вопрос? Никто не говорит про 1924 год. Я не знаю, почему говорят. Не слышал. По 1934 год говорят. Знаешь, почему все говорят по 1934? Я могу тебе объяснить. Потому что в 1934 году объединили Чечню и Ингушетию. Вот почему говорят. Но нарнийцы не хотят слушать и говорят, мы не по 1934 хотим, а хотим по 1924. Но ногчи говорят, давайте, а мы хотим по 1839 год. А что было в 1839 году? Вплоть до Галашек была территория Малой Чечни. Галашки, в том числе, все Орствай, в основном, эти части входили в состав Малой Чечни. Ну, от того, что я хочу или ты хочешь, историю можно забежать чуть раньше, и боюсь, что картина будет. Ну, кабардинцы скажут, давайте мы тоже хотим по 1000 там, и так далее, там, примерно говорю, там, по 16 веку, по 15 веку, валикум ассалам, хотим свои земли. От того, что хотим говорить, мало что. Ногчи скажут, мы хотим по 1810 году, или по 1801 году. Назрань не был ингушским, допустим. Не был. Можешь посмотреть. Но это история. Я просто не хочу туда. Чем раньше ты будешь копать, можно уйти далеко можно уйти. Так мы можем дойти до 1 века, можем и так далее. Это неправильно. 1934 год взят за основу, 1934, 1994. Знаешь почему? В
В 1934 году объединили Ингушскую автономную республику, Чеченскую автономную республику в одну республику. Почему по 1994 году? В 1994 году временную границу между Чечней и Ингушетией заключил Аушев-Дудаев. 2018 год это соглашение между Евкуровым и Кадыровым, когда полностью закрепили границы. Вот и все. 3 даты, которые я тебе назвал. Что касается Горской республики, Сунжинского казачьего округа, что якобы казаки, эти земли были у ингушей отдали казакам. Извините меня, эти вопросы. Малая Кабарда была выкуплена кем? Царской Россией, у Бека Черкасского. Эти земли были чьи? По закону. Они были российские. Они заселили туда казаков. Да, прогнали чеченцев, прогнали каких-то Уарстхуай в основном. Прогнали Нохчи, крепость Грозная, Ильиновка, Петропавловка. Ты посмотри, какой кусок, вплоть до чуть ли не Владикавказа был казачий округ. Казаки жили. Кто завоевал, того и земля. В чем проблема была в то время? Потом потихоньку начали отвоевывать, вплоть до Асламбека Шарипова, который выступал и говорил, что эти земли Нохчи и Галга народа. Но сегодня даже это Галга не хотят признавать, что якобы Асламбек Шарипов выступал там перед большевиками и так далее. А это все было. Все это было. Это классика. Так, что здесь еще? Подождите, я просто не успеваю. Про Панкиси. Да, а я просто так ехать в Панкиси не хочу с подарками. Нормально. Хассе. Вежри бочу волярсун. Уру дамуа. Далее язден дала. Карахш мадяна. Ваша ас язденчун ответ лурдари ахбах. Так, Тахаев, что ж ты задал такое? Тахаев, задай опять вопрос. Я не нахожу твой вопрос. Хорошо. Я не нашел твой вопрос. Обратно задай. Так, Даша. Аппетиты Бузика, наверное, плачь. Да. Почему не решить этот вопрос по 1918 году? Эйса, Оша, я тебе сказал честно. Чем дальше ты будешь уходить, тем больше будет проблема. Да. И кто-то задонатил из инстаграмеров. Шаройский волк, мой брат из Шароя, Умар, как всегда, подключился и не оставил наш эфир без внимания. Умар, дал сидуэла, дал духуахуэла за то, что поддерживаешь наш канал. Всегда, как заходит, обязательно поддержишь наш канал. Дал духуахуэла. До революции кому принадлежала? До революции принадлежала Малая Кабарда, принадлежала. До революции хаж была. Там, боюсь, что Ингушетия потеряет очень многие земли. Поэтому это невыгодно. Чечен Войс, он же чеченец, тоже не замечал, чтобы он говорил плохое про чеченцев. Чечен Войс плохое говорит, я не говорил. Заметь. Но мне многие предъявляют, в том числе Барфо Ахмад предъявлял, вроде бы говорил что-то про Чечен Войс, про меня, если я не ошибаюсь, может ошибаюсь. Что он там делает многие провокационные ролики и так далее. Еще раз повторюсь, я за его деятельностью не слежу. Но многие его ролики, как и я сделал их в эфире, в инстаграме, зачитываю. Он сделал видео по этим роликам. Не по моим именно, а по тем же документам. А то, что он отвечает, то, что у него есть YouTube ресурс, что у него есть компьютер, и так, был бы у меня этот ноутбук, который я говорил, который пытался купить и сделать, я бы делал ролики. Мы с Ибраимом хотели, но, к сожалению, это дорого, и я не нашел спонсора для покупки именно этого ноутбука. Я не смог собрать. Мы с Ибраимом пытались, даже БУ пытались, но даже БУ дорогой. Была бы у меня возможность, я бы делал это. Просто более политкорректно, но делал бы. С радостью делал бы. Опровергать ложь нужно. Ни одну ложь не надо оставлять. Любой пичбуй, ногчик омахлять. Опровергать. Рубить на корню.
хирургическим путем вырезать. Пüç değilsen huysu Muhammed Peygamber şey ummata вац Аллах пüç бюятный. Пüç буй опровергать. Кто бы это ни был, ногчи вала, ногчи пüç. Гаска вала, гаска пüç. Müjgi, süli, gılga, hiri, гебертло, ноги, гылгаски, гунки. Любой ногчи комах лят пüç буй опровергать. Шайол возможности только по правде, только по документам опровергать. Возможность есть. Должны быть технические возможности. Если вы грамотно это сделаете, вот, нельзя допускать ложь на наш народ. Слишком долго клеветали, обманывали и наговаривали на наш народ. Непозволительно это. Ни по исламу, ни по адатам, ни по каким светским и человеческим, моральным качествам, нравственным качествам. Опровергать надо. Поэтому Чечен Войс, Нахчи, Бако, чьи бы эти ролики не были, я их беру, то, что мне исторически нужно, потому что они могут сделать это технически, и закидываю на свой канал. Исторически то, что мне нужно. Ни в одном ролике вы в этом не увидите ни оскорбления тейпа, народа и так далее. Опровержение лжи, что здесь плохого? Не врите, и никто не будет про вас говорить. Простой элементарный вопрос. Я так считаю это. Так, что там дальше? Ассаламу алейкум, пишет крепкий стал. Крепкий сталь, валейкум салам. Может, с момента, как царская Россия пришла на Кавказ, может, решим так. Ну, я так и говорил, кто-нибудь да это скажет. Я про историю ингушей вообще историю не видел. Хаси, это не касается тебя и меня. Это отдельный народ, пускай они решают. Про свою историю пускай они рассказывают. Если ты ногчу, мы будем про свою историю. До прихода царской России вы где были? Пишет. Доколе мы будем терпеть супостата Горец, это не ко мне спрашивай. Обращайся туда. Там, где вас не было. Лола НЛГ пишет. Я не понял вопроса. Там, где вас не было. Что это такое, я не знаю. Кого заселила царская Россия на опустошившие Орстхоевские земли? Ладно, я не буду не отвечать на этот вопрос, но я знаю. А где были вы? Ну, вот сейчас началось. Где были вы, где были мы и так далее. Оставим. Тут Европа думает, если с Кавказа, значит чеченец, Мурат. Да, есть такое дело. Правильно было бы в Ангуште и в Джейрахе больше у вас земель не было. Так, ладно, это я не буду. Мы от Каспийского моря до Малой Кабарды жили. Даже больше, я бы сказал, там. От Дарьяла до Каспийского моря, как говорится. Откуда ты знаешь, где мы были? Айса Аздоев пишет Горцу. Ну, вот здесь ко мне вопросов нету. А вы между собой говорите. Про Сулеймана Цинтаровского в Википедии есть шворксо интернет, что мало про него. Не знаю. Сулеймана Цинтаровского не знаю. Знаете, я пока про большие личности занимаюсь. Единственный народ на Кавказе это ладно, это не буду отвечать. Чечен Вуз правда говорит по факту из истории. Я ответил, что по вопросу Чечен Вуз. Башлам, а что за ноутбук, название? Ильяс ГДВ. Это дорогая вещь ваша. Реально дорогая. Это MacBook Air Pro. Там. Я Ибраиму рассказал, это очень реально сильная вещь. Но она дорогая. К сожалению, очень дорогая. В России дорогая. И не то, что в России. Я в Германии смотрел с Ибраимом. Но она дорогая. Я не потяну ее. Ну, мы не потянули. Я собирался собрать там donation, но, к сожалению, это... Я не злой грузин. Я не там другой, понимаете. Мне за это никто ничего не платит. Поэтому так тебя тоже опровергают, кто прав, а правда у каждого своя, Аллаху не судол. Айса Аздоев, кто опровергает меня? Ну ты, Айса, ты
Оздоевых я люблю, честно скажу. Потому что они близки нам. Но сейчас не об этом. У тебя есть мужество. Ты написал что-то, Иса Оздоев. Да? Я уверен, если даже захочешь выйти в эфир, ты нажмешь кнопку, показывая свое лицо, выйдешь в эфир. Назови хоть одного из вас, я говорю, с вашей стороны, кто зашел в эфир, показывая свое лицо. У меня нету книг. Книги есть. Кто зашел и опроверг меня. Одного назови. Я не буду называть имена. Те, кто приходил ко мне в эфир на второй день, клятвами клялись и говорили по-братски: удали видео, пожалуйста. У меня из-за этого проблема. Вот это было. 95% из 100% все, кто зашел, просил удалить мне видео. Потому что не справились в основном. Потому что не хотели пиар, ну и так далее и тому подобное. Опровергли меня. Ты знаешь, опровержение мое заканчивается, знаете, на чем? Я вам повторял это и говорю еще раз. Иса Оздоев, я тебе говорю это. Я как-то, помню, ошибся насчет царя русского. Ну, мы в то время никому не поклонялись, не божились, не клялись. Может, поэтому, но это так, юмор так. Ну, я перепутал. Что-то я рассказывал, и Александра с Николаем перепутал. Одна ошибка, которую Сунтяячик, которые меня упрекают. И как-то я перепутал какого-то грузинского царя. В остальном опровержение, фейк и так далее. Пускай зайдет в прямой эфир. Вот Ахмада Барху хватило мужества зайти со мной в эфир и провести дебаты. Да, он, кстати, не говорил удалить ролик. Единственный среди ингушей, который достойно себя повел, не матерился, вышел, поговорил, достойно вышел. Ахмад Барху. Что есть, то должно быть. Никто более не заходил, не опровергал. А то, что ты говоришь, где-то зацепился, вырезал из контекста. Вы даже разговор с Евлоем, который был там, с Валерикой, или откуда он там был, которые зашли, вырезали фрагменты и сказали, что якобы ингуш сказал и опроверг Башлама, что Валерики в основном живут по этому вопросу. Вы даже не знали, что я в этом вопросе был админом. Ему задал человек вообще левый. Кем вы себя считаете и так далее и тому подобное. По этому вопросу тоже решили. Поехали, они сказали, мы, Валерик, ни Ачхой Мартан, ни Валерик, ни Шаужи мы не открывали. Первые здесь были Нохчи Аккы. Я ролик про это не снимал. Вырезали с контекста, якобы я провоцировал меня. Нет, я не провоцировал. Ему человек со стороны задал вопрос, кем вы себя считаете. Сначала он говорил, что мы считаем себя Нохчи, потом он сказал другое. Все. Это было опровержение, ты считаешь меня? В чем опровержение? Я считаю, что опровержение, допустим, вот мы с тобой говорим по 1918, так ты со мной дебаты проводишь. Ты не материшься, ты как достойный представитель своего тейпа зашел, задаешь вопросы, слышишь ответы. Также нужно зайти ко мне, да, если ты смотришь тайно меня, зайди ко мне, Артем, Русик, Бузик, мне без разницы. Скажи, вот я, Бузик, я говорю, да, допустим, что жены Ермолова были чеченки. Вот он говорил об этом. Да, я скажу, приведи, где, на какой странице, где написано это? Где? И если ты сможешь опровергнуть, тогда я говорю правду, ты говоришь правду, а я лгу. Я показывал башни, которые не граничат с Ингушетией, где есть тамга, которая, эта же тамга есть и у кабардинских князей.
на задней части, филейной части лошадей. И они говорят, что это черкесская тамга. То, что у вас на флаге. И они говорят, это наша тамга исконная. Это говорят кабардинцы. Шовхаловы, если я не ошибаюсь. Там 2 фамилии этот герб носит. Но эта же тамга есть на башенных комплексах, которых не касалась ни одна ингушская рука, которые находятся в восточной части нашей Родины. И не имеют никакого отношения к ингушам. И не имеют никакого отношения к тем орствам, которые говорят, что они отдельный народ. Эти тамги, свастики, петроглифы есть от самых западных чеченских башен до самых восточных. А знаешь, почему есть? Потому что были одним народом. И эта свастика принадлежит не нам. Она есть и у тюркских народов. Я могу доказать это. Исаак Адзоев ее взял и на ваш флаг в 91 или 2 году. Если я не ошибаюсь, было написано, ваши же написали, что это Исаак Адзоев предложил его на ваш флаг. Но эта тамга, это древняя тамга, свастика, она у многих древних народов есть. И кабардинцы не врут. У них есть, на самом деле, они использовали это, потому что они тоже автохтонный народ Кавказа. И у Нохчи есть эта тамга, начиная от Тайпахуаи и так далее и тому подобное. У всех. И у ингушей она была, потому что мы были единым народом. И никто не врет, понимаешь? А мне зашли и клялись, он мне поклялся, говорил, что ща Евлову я докажу, говорит, что это только наша тамга. Он поклялся Аллахом. Прошло 5 лет. До сих пор нету этого человека. Я ему поклялся, что я его повезу и покажу в самой восточной части нашей территории. Я покажу свастики вот эти, которые говорят, что только наши. На Эхшбатуай, который приписывает только якобы Уастхуа или только якобы Ингушию Бошил. Калаврат его называют, знак Луны и Солнца, плодородие, по-разному его называют. Это древние петроглифы, свастики, тамги. Опровергните меня, что я не прав. Опровергните мне, что башенные комплексы в Чечне есть и 13, и 12, и 14 века. Опровергните мне, что на советских книгах больше башенных комплексов в Чечне. Опровергните меня. Сохранились, да, в Ингушетии. Кстати, у Черкиева можно прочитать. В чем опровергли меня? Опровергните, что первое упоминание чеченцев в 1685 году. Я могу показать это на книге. Я могу показать, я же каждый день делаю публикации, чуть ли не каждый день делаю публикации, показываю дзурдзуки, кистинцы, где упоминают нас. Опровергните меня. Ты же говоришь, кому верить, если тебя тоже опровергают. Я не против, опровергайте. Но имейте мужество зайти в эфир, сказать, слушай, здесь, Башлан, ты не прав, нету здесь этого. Докажите. Тогда я же обещал, я сказал, если я не прав, я признаю перед всеми, что я был неправ, и я уберу. В чем вопрос? Пока никого нету. Хотя ты говоришь, что меня опровергли многие. Альхамдулилlah, хорошо, если опровергли, если есть. Просто вы оба двигаетесь в одном направлении, поэтому думал, вы знакомы. Муса нет, не знакомы. Чуть позже начал меня, если я не ошибаюсь. Очень люблю ради Аллаха, уважаю братьев ингушей, также всех мусульман. Неважно, что болели, что все ляжем в могилу, у всех глазом. Крепкий сталь. Давай не будем отдавать никому никакие земли. Оставим. Да, про могилу оставим. Крепкий сталь. Если ты хочешь поговорить, вот камера с плюсиками он. Отправь, показывая свое лицо, я обосную, в чем ты не прав. Хорошо? Хонох чувуй хасун. Раз ты записал ник свой, да, крепкий сталь. Зайди в эфир, и про 2 метра земли я тебе расскажу. Я понял, Бах. Ильяс, я же говорю, это дорогая вещь. Башлан прав, а все остальные неправы. Так не бывает. Я не говорю, что я прав, остальные неправы. Я не говорил. В реале Башир окажется какой-то
Хочешь в личку? Так, Даша Башлам, раньше как назывались Нохчи? Было ли это государство? Нахчи назывались, через А. Башлам, я не хочу известность, но поговорить с тобой могу лично. Ко мне приезжали Оздой, мы разговаривали, и поверь мне, мы разошлись очень хорошо. Никаких проблем, я знаю. Так что, если хочешь, приезжай. Много где видел, как тебя опровергают. Опять же, правда у каждого своя. Ну, много ты видел. Меня опровергает. Ну, пускай придут. И задонатил кто-то. Огромная благодарность, кто поддержал наш канал. Только сейчас дошло сообщение. Часто ты мне вообще интересен не в обиду. Горицу ты пишешь, это не мне. Тот не плачь, иди Бузуртанов. Так, Башлам, были ли у Нохчи свое государство? Было. Дзурдзукетия, Кистетия, Софико, грузинская сестра. Сагов, валикум ассалам, казахстанским братьям. Для чего был у ингушей башни Башлам? Жить, чтобы, наверное. Так. Касперский. Я принял Касперский. Софико. Красавица ты наша. Касперский. Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Башлам, bu istiyorsun. Sağ ol da, elhamdülillah. Mu. Daniel Şuson para. Ya dur. Vah, sen huy varsa var. Mayırbek. Mayırbek. Hal hayuk varlar zaten. Mayırbek. Ne uçuyor var? Шелковский Рорсо с 2000-го. Шелковский Адар. Havaynak grup yolu Давай, да, Mayırbek. Ну. Елнаса Сашни Тохан Кучувалан схол восстановить на Чуваларсо. Ладно. В общем, я понимаю твою позицию, но в общем, так скажем, брат. Не, Башлам, Масаатам. Хасун. Хвет историку, хвет станицы конфликт, юг и сволсо чуца я просто наблюдаю. Я хочу, чтобы было понятно. Мы не говорим конкретно за всю историю человечества, мои ребята. Ни один раз чеченцы не посягались на чужие земли сопредельных государств. Ни один раз. Нет в истории такого вообще, чтобы было. Если мы не посягаем на чужое, я считаю правильным и целесообразным не трогать и нас. Это первый факт. Второй факт. Ни наш любимый пророк, саллаху алейхи вассалам, ни наша религия не говорит, что у нас не может быть родины, не говорит, что мы свое не должны защищать. Все должно быть в рамках закона. Если в рамках закона ислама наша земля, ты мне скажи, вот у нас сейчас идет спор Сюли, да? У нас есть спорная тема Сюли. Ты знаешь, да, что есть? Ну, стараюсь не обсуждать. Хорошо, я тебе объясню. Может, ты не знаешь. Ты знаешь, что 2600 домов, 2660 домов твоего и моего Нохчи народа, Ауфи, который проживает, дома заняты Газгумки и Сюли. Ты знаешь это? Смотри, я сразу, чтобы ты знаешь или нет, скажи мне, я тебе объясню. Ну, по числам, не знаю. Я знаю. По документам я знаю, я слежу, я читаю. Грубо говоря, 2600 домов, которые не вернули. Что говорит в исламе, по исламу, можно ли занимать или землю, дома мусульман? Нельзя. Ты не можешь так от руки, мы не можем говорить, мы же мусульмане, давайте, они мусульмане, мы мусульмане, оставим их дома, оставим их ханал, дома, которые принадлежали их предкам 500 или 1000 лет. Мы можем это делать? Нет, не можем. И ни один ислам так не говорит. Наша религия говорит, харамное не трогать. Одно
дело, если ты воевал, проиграл, заключил мир, заключил договор. Это договор, который говорит, что мы оставляем, поскольку проиграли, все не свое им. Это одно дело. А если этого соглашения нету, все, что там проживает, это харамное. Поэтому, что касается сюли, кратко я тебе ответил. Что касается галга, которые являются мусульманами и которые сюлем, если не по крови, то галга это у нас и по крови, и мы фактически на одном языке все у нас одно было. Но что касается ингушей, возьмем этот момент. Ингуши говорят, мы отдельный народ, мы отдельная нация, у нас отдельная республика. Да? Да. Алхамдулилlah. Если они на основании их слов, мои ребята, мы договорились и дали им. И мы дали на соглашение этого, дали добро, и мы расстались, как два брата. У них отдельная республика, у нас отдельная республика. У тебя есть родной брат? Вот чего? Хадаса? Хадас, мои ребята. Ну вот, чтобы было понятно, Кечан объясняет, что Хадаса, хуна, хавешина, шинна, цацкиастелла. Хуна ицотиелла, хавешина ицотиелла. Цо шарк ахдал ма аллар, висят язин, шушинитин, окерчуй, хаул дуй, и хаваш танха, тамтевана, алцуна, шисоти, косоти, далат, хабакваю и бусубош. Баквам хириятся, но башла. Така, хаза, собордила, а сунд объяснит том. Баква ятмон шарка. Адат я ходуч вала. Адат я ходуч вала. Така сига адат ше динт эдершдон. И плюс еще. Там Саудовский Аравии бусул початый. А? ويبيخمر حبل صلى الله عليه وسلم حبل متجي بصوا ما هو ما يبقى كوي حنوا وغن مكة مدينة حن متج ويا حزات إنه ده قيتيا بصوا بابونش دين دنيا مدو دين دجواش بون ساروري عملت خبصوا باورش خلامز ديش ورش عشادك خلور دوي سارلا صلوبخ دين صحوني вот луч датсон хайт бамс луч датсон мекка мединте хети луч датсон вообще сундера если босс дино и цахча танлеш дина мербек хажал тана хо аш мохни коштаво шулкаской мохни олшу эс мохни кошта ашо танлеш دينا حم وقت بوي حداي وقت بوي حداي كيرتا يوش حداي يرتعو ما شاء الله بأسا دنيا إحا بوصل ب 200 مليار استقو 200 مليار بأسا 2 مليار استقو 200 مليار 2 مليار استقو اتمس سارة تنحا بحكين حقشو كسكوريون وحا قالوا أردوسون حيشة يالو أردوسون هرا ديردو ألش خو إذا أبي أزنوي دقوري العوض واش باشلام سويتا دقوان سون خا أبو حزل حون سم بوصلنا دقة بيزون سونا أبشوا بولشلنا غلغة بوصل ببوش وجري تن وجري بوي يشدق بيزون بوصل ببوش تن غنتي بلا سولي بلا بوصل ببوش ودار وجري دو أدو يدعو أقشداس تعجين путать дуаихум. Мы не имеем права раздавать из без того маленькую нашу родину. Хун танлештина и дала хадерш хавезриш моххил безо кешнишхил дез юртхил ез ходайс ек бо ойош вац хун дара бел мохбор.
темца, цица, твой бусуб дуй шиметр бе кочер дат, ховдуни ант тханна кочер дат шиметр бе. حنوخشوا ولا حديش تيت ثاني باقن بالموح بوي دايس مقيس دايس ملو خورني أعبيش بولشي شيء موحكة بون شيء كش نشتون سارحون شيء موحكة ورباتهم سارحون شيء كش ورباتهم الشيء موحكة عبي دابا موحكة عبي باشلا هو درس سبقنا نوخشي чуах Дин ночь штира дошла лордацию, но в плане, то есть, стела что ночи чуа дошла, шеф дошла, шорт на бу, сам просто так ну дахи бо хитрый ухо. Ну сам хуба. Например, sorry, экран даякис смс. Примерно и что ла дуй галгойши ночи юг примерно. Соцуюк, примерно, участок, примерно хилча, والله ديل ساخين تعلبوا تعقبي خلق حاجن اشتان ادعاء الخطأ وتعشي بيرت والو الصوم примерно ايش نص نوختي شو ادعاء اللي يضربوا شو يبوخ شو سؤال حال حبول شو بنو سو يا غير شو ترسو سوشيال قيس والله هيستوريك واتسون داتو قيس جدوسون شو كافتش سون هما دوزة تدوز اصلا بروسلا يدونش والله اوردين بارس مش دادوش داداس دو دنش سقيقة ميربك ديريز ألم эллерно просто ударез. И что масса со всех стран независимый историк, шпац именно независимый историк, علم دولنا مص وطنات وتقمشن صنداغ شهر إشتو هرويشتو نفس راسي نفس كده بعتذر بويهم فيديو شلوخ فيديو شلوخ سايوخ دايوخ شو والله موسى صدا دوقة يزغال غوي إز نوع تيتع بوسونا برودين شلوخ صدا ديك دو مايربك ساونا قيتو عجل يوات أحقا ويبيش باش غوغاي بات ويبيش باش قبش بات تعاليش دينا حماق مخني قاشت عاشو شلكس كوريون مخني قاشتو از مخني قاشتا تعاليش دينا غرينيتشي دياشو غلغاش ثاني واتي تاق غرينيتشي دياش وات اتسو ديكا وين خيست والشي تغن وحاقوشين رولك شو سولش ثاني يقع شلكس كوريون نوخشي خلايات يسولي خلو بوش قاميال داشخلش نيز دويه نيز لات اس هوبا خايون وين خيستو راح وين خيستو حسن شنو ونوك مدالع يبو كدو اس ابيسنيتيل دون وين خيست بوغا ماشر يقع يعني اس ابيسنيتون وين خيستو اس هوبا حجل إذا ما يربك شو كسكوري أنا عشو شيء داي لهتن تعشو شيء داي دوش دو لهتن تعشو إلهت نوخشي قوم مدو اسمه يربك كده يعديت بخ أس أحسوك حاوي أحسبخ ما يربك عجل دقوال اسمه أبيسنيتون أحسبخ بشلان بخا عاد إيش ديك درق ويهين صدقت دوازيت تونيادن شابل إستوريكش حالة نزويسيمة السيد تالش دينا ديك دو سعيد خطر دوق حتى بريزيدنت دوق ميخ دا هو نقش شو شادو الأرقام هرموح حكر عبو سارح ويك إشيراي أن حلو عدالو ريربا حقيت عدياش دو قمي الإدوق دوي أصحاب نوخشي حاجة حقيقة بامس ما يربع 77,000 جكتار لاتا وين يقع ماشر خليت جوخر أو شوولش خين احتار إيش خليل متك برخ يورت عدا يتشا دوغتش 18 году договор подписательно وخايد باس نوخشي يقع حاس بورندو вопрос دوني غلغستاني
عدتين ويجرى وردي نشي متر أحسن عم باخر 77 тысяч гектар, мои ребята, видите? И несмотря на это, царь Бог, сказал, что Бах нырнич Бах, царь Шилковской Наурский район езвой Бах, царь, тхуна ерлы. Видите? Такой Бах, что не ел хильч, что всегда вахош эльч, Шилковской район, а масал его хаш, Наурский район, а масал его хаш. Масла بس سون مونيس وشتو خام سوتغنا حق واشت يا نور قواشت ايه نوخش شوي عبي حارس بوش سي ويجلش مير بيك انت واخ انت معمد انت شو سونت اخيت ديش دولا شي مخكنت اخيت ديش دول شو اش لا وي شادش ليرة دو اشي متر واحد دق لويش ات ايشاني ايه هدوك واخد مير بيك Başla Hacim neyi saklayıp Марья, примерно ховать у нас учат. А скибешь ба? Hacim neyi saklayıp Дуклаш дилла, лахта дилла, машер камела бина, маязье, баниш мадиц, ох шу мадиц, эштху мадиц, ой вижиду, ой луходу, а дити ой эш, дыч сахач, асан жвак лушхача, танешнина, ха, асховать учат. حسن دقة ما بسوا بابوش اوش ديلا داديش ديل دحلق داديرزيتا سون سن إلوش سعداوة داديرزيتيش проблемات نوكشي محيربية نوكشي فولكلور محيربية نوكشي تيبنش محيربية نوكشي لاتنش باينش لامنش محيربية أتعيش شو أتعيش عن خو أتعشتو باه أس قيتيو أها حي كانت إع وزر اللوش أحشوقي سنرولك سون دقمدو Ой, вежриду, ой, бортл без, ой, цакл без, бог, сундук дагмадо. Но, несмотря на это, мои ребята, Хосан суагур, жваклуш, нахил без бах, а садук вахед. Изер нашка, Хосан беш суагу балхаре, куагур балхаре. Так, и даже вопрос подняться, дира дацар. Дацари? Сундер бах. Сажал туда, вопрос не в ингушах, вопрос не в сюле. Нет. Вопрос хватиндуй проблемный. Аухойма была, или Сирноводский кваштела, или Галанчур кваштела. У каждого своя правда. Давайте посмотрим, кто прав, что говорят документы, что говорит история. Давайте посмотрим, давай посмотрим. Инсгоин, а чё, ла Иса уздор, чё бах, حدوق أبرير مدير حنفتي شويز باخ حبال بيهنس حمير بيك شو موارد شو يعني هقا أحر أليري أصع أبرير ياس مو ألا على خات Başla. دوئي هم دخان حب حيوحدوش حيشو سوقير وسنوقشي سوني سويتر وين يوقع ماشر خلي ترحمه السيليتشني لحظة لاري أسي بعدين وين يقع برد خلي ترحم دي درباخ سوقيتا يتسمنا я тебе вопрос задал про президента лари а даулур дари асбог я тебе нет я тебе нет что патч волхарм просто так камси согласовано царен мегарду алсагет но сам просто со дадал диез во кам во латам дадал диез хар сайес диез хар дадал диез и больше это я образно сказал, Ардевич просто орден уже планирует действие просто за... Главное, заводить цадалду, алдада, гандек, нам шлюзер дош малес и успокаивает Баарас. В конце концов, дадер жду, Ардевич мацтерзна Баарас. Нет, доу да, да хинс, доу да, да, муавей. Асам хуба, асам илач, дадал ези и умждуч вас. Просто в конце концов, قيمة دخوات ديش مضيوين. دو. إبارز إيه وسبكان نون هاي فوق كل شيء تصير. ما يربح. بشلان تعم نوحشي ما تعديد تعم حقوق ما استيرقصه. نوحشي ما تعديد تعم بروست سيمنينش قال والشورسو. لولا
Лусиха Орлухой Махагира. ها حغير Шелковский Асбешбат. ها سنقية صعبوش بش Инц سؤال غير شوي إيش ويتين وش عاش ببات بوهم مش صحيح منين على غير شو نص إستوريك وات قوات إسوال غير شو ما يربح بس حيمنيني قال تعاون يدورك إيش تجوا عاش بون تا منيني يحصل سنة однозначно عاش بون شوني سان عجل أسعد طبعا سان دو على أخشى تدلون سان دو على لا تدلون شيء قوازلانك وأوشلو دوشة وإليش عبيج بش نخشي بون إتين وشي ديش كردوين دا إشي إتين وشي بوخ يوكسبيرش دك أوجن بون سير وأوشلو الهمنا وإليش بوخ تبرختيتsa أوش الله أوشتك صحيح ما قالبو أما إنت أصلا حال شو هو غير شو قيم وقلهم دا تصونينز تا بيسون غربينويسكي цон казничена хасюрта та дюцкой, ну, 100% сунсо историку ас доказать да сунхум дати примерно та цон коч горган тадак سيلي خارجن خلال يوقع بيتان ديت بوخ يهم بقدوا لدا هم دو именно и тут الأول والشورس بتاعهم очень связь духля трюца о прерываться я шу хажал из бдуя дать сун ал целаи но хил меттигбу بقدو دات الله دير واتشوسا إيمنا سولي ورئي يتو مخكرة قيش قمنا ورآلا سقوط تروات أنتون ميداليالر سوق أرقام يليو يتايتين سون بازرع علش إكرور غانتا قواتنك يدوق ميتك شو تيجا بويس خرشاء دعوة أوخ مخكاو أوخ كشنش كاو أو خوش كل حرواقين سون دقلتش نش أو خوي بو إيتيا اشتمتك شو تيجا ويرباك ديل واتشون بقدك تعنا دين سخا Пошла, мы свой гличку, хахан свой гличку запись аудиториум. Инсар важный канал, да, сдешник, хахан елесун, идис дешерду, а что-то свой гличку запись я зеркала. Ну, сам не искать суал гиртник, со тане ногчиш сигал вошти, со искал гиртник. So ta историк wat som je dikkerder kan berta iets eronder zijn. Daar heb je wel gaan je hem in de wereld Ассаламу алейкум. Also, так, здесь мне задали вопрос. Так, подождите. Послушайте, не надо писать здесь плохого ничего. Насчет Майрбека мы поговорили. Ну, у человека, каждого человека свое мнение. Я не против этого. Дальше смотрим, что здесь. Измаиль Бексан был в войнах исч. Ну, ладно, в войнах исч. Ассалам алейкум. Хас Джи. Хас Джи. Ты какой национальности мне скажи? Написал «Валикум салам», я тебе отвечаю. Какой инглиш? Инглиш пишется с маленькой буквы. Грамотно, чтобы было, чтобы ты знал. Как ты обсуждаешь чеченцев, тоже с большой. Чеченцев с большой, маленькой должно быть. И инглиш с маленькой буквы должно быть. Как ты. Пишет Хасджи. Хасджи, для начала скажи, какой ты национальности. Я тебе отвечу. Никаких вопросов нету. Дальше. Хасджи написал мне, какой ингуш, как ты обсуждаешь чеченцев, написал мне. Во-первых, я не обсуждаю здесь ингушей, я обсуждаю лжецов. Тот, кто наговаривает на мой народ, на чеченцев. То есть.
Это раз. И без разницы, какой бы национальности он ни был. Во-вторых, я отвечаю только на те вопросы, которые вы задаете. Вот видишь, ты сейчас задал вопрос, я тебе отвечаю. Такие же люди сидят в эфире и задают мне вопросы. У меня исторический паблик. Задавай по истории вопрос. Про географию, по тейпам, по датам. Ты посмотри мои посты и скажи на этих постах, вот я это прочитал, как, что, я не верю, я верю, здесь неправильно, здесь правильно. Скажи мне, пожалуйста. Задай вопрос по моим постам. Задай вопрос про историю. Касаемо, если это взаимоотношения с адыгами, допустим, черкесами, кабардинцами, да, я тебе отвечу на этот вопрос. Если про взаимоотношения с Сюлей, то бишь алварцами, я расскажу. Если это взаимоотношения с Ногой, с нагайцами, я тебе отвечу. С Гумки я тебе отвечу, с кумыками. Газгумки с лакцами я тебе отвечу. С Гюржи я тебе отвечу. С Галвы я тебе отвечу. И если ты чисто про историю чеченцев спрашиваешь, я тебе отвечу про чеченцев. Какой вопрос у тебя будет, такой ответ и будет и у меня. Поэтому вы вопросы задаете, я отвечаю на ваши вопросы. Кто больше врет в Инстаграм, в Фейсбук, в Твиттер, Телеграм, тому больше я отвечаю. Кто меньше врет, тому я меньше отвечаю. И если не будут врать никто вокруг про наш народ и оставить в покое, что я буду делать? Я буду заниматься историей своего народа. И все. Я жду ответа от некого Хасджи. Хасджи, ты можешь отправить запрос. Вот там есть камера с плюсиком. Отправь запрос в прямой эфир, если хочешь, я тебе прямо в лицо скажу, это кто, как я, обсуждает и отвечает на вопросы. Если есть таковые вопросы. Никаких вопросов. Но я хочу услышать, кто ты по национальности для начала. Чтобы мне было проще отвечать на твой вопрос. Асламбек, брат, задонатил. Асламбек, огромная благодарность за поддержку нашего канала, за то, что поддерживаете, не забывайте. Я понимаю, что сейчас сложное время, но благодаря вашей поддержке мы существуем, мы работаем и ведем свою деятельность. А что национальность нужно писать? Нет, я просто не прошу Лола Нальгиева, если я правильно понял. НЛГ это Нальгиева, если я правильно. Нет, я просто хочу узнать, какой он национальности. Мне важно это знать для себя. Вот раз ты задаешь вопрос, но обычно я знаю, кто ты по национальности, но я хочу это услышать от тебя, Хас-Г. Вот. А сколько тебе назвать конкретно? Или тебе один хватает? Мне без разницы. Вот. И все. Как ответишь на мой вопрос, я тебе отвечу. Дальше. Ибрахим, есть вопросы? Задавайте вопросы, пока мы не отключились, пока мы еще в эфире, пока держимся. Я хотел бы ответить на ваши вопросы. Лев Аллаха 50 058. Нет. Когда приходят запросы, у меня сразу становится над камерой запрос. Борзайл, пока ничего не приходило. Видать, из-за интернета, слабый интернет. Или у тебя, или у меня уже вырубается.
السلام عليكم. وعليكم السلام. وشا تعلمت أحسيخو الديزردون وشين أتو أتكلم تدلل. أول مرة صلحة شوية ورقة وين وجا أيام بشون سنزان أو سأشوف مت خسر تعبه أو مخكع وسعاش وجل ويلاتنش نحن دواء قي سايا تصنين بقويات ويديش وردنا هو خاني وهو جنع ويداخيته ويديش وردن واتن شدوش تمر جن صلحة جنة ديش أرسوش دالين شش وردن واتن شدوش هو واتنش ويقى إتاك صدى عنده مستي شموش سانت أحاقيته إشعال بولرسي أصلاحاً دع قشبو نخ إتاك صدى عنده ويواتنش وين ديل دع بشلا ما زيت شدوق إش أو مخكر أحكي ويجري إلهتنش سايس الشبو ما زيت ووسنس قلب لك بيه نون وأتخن عدنا سايس الشبو إشي إلهتنش وين نيس تتاقي ولا هو بوينا لا ليه هو بوينا لا بشلا سبيش وردن دو أسئل على ذات وبونا لا سبيل لا مسنا دي ولا سملغي ولا لا بوي بسولا ولا سلقسا ولا ما خالصو يسألوا كأتشا الله تنشقي سلقي ويبصل دينا أغنيس بارون بشلام لا لا قيشا بصل بنشبه تأتشا وان قلبي خوش دو خود لاج لي اتن استاذ شعب والله شوفت ساعة قيش قام شيء قام يوم تي سنة هاس وما لي اشتباه اشتسا لي انتي شاش ماخذ البون على شوفت ساعة قبع شو مش مات لا تم الله مش هسا هو زمن جام وين ديسن لا دوغمايا سوي نوتشي مخ دوغ بوخبات بسنا لا بيش ما يتسيتنش خبر شوي استوري ولا جوال شوي تندو ديل دا تان اويلانس بوش نخ يوتسمش تش نيس أوتش بيرد تان اويلانس بو باشلا زاويس تيوتا سامي دوغ قدو مس انشو نو اتس دقيقة إنه يخلق إتزامس توتان باليالك إتزامس تيش آخر تاول بو دوح تانو وخليو يوجا دام ديكاردو نو سير خاتش دات أستع بوينا لا لحظة لا تلتا سير خاتش سو سي أوه مخكاو سي نين خوي أحكي مخكاو ستاني ديخ أحكي تايا أحدولش واحد سودينا واحد سيلاه تنجح سيوندي إله وردا إله قاچيتا دائما خليتا ونخشي خلدي ويتصع خلدي صبرت سنجحلي يسوي تاني سنين حلو ستبور يسوي سوي نخشي ولا نلا ولا تاني سنين إيش صوت بس تقوى يسوي يسوي وي تاجمو بوش داتسر وي عط عشتر وي كان صباح عندي هما وي حير صديق عني برزة حسوية ثاني ولا وجه بخشدو دحر دوين ده أس موسوز قامنش حير هنا أس موسوز غونيك ألا تندلت ولا سالك نو أصبح لا دعدل ديزي ما يربيكسم إيش بوش إيش ألغاش واتري ساماش ريوالو قاميل داشوري но выразился он неправильно, так сказать. Но асбол гуду واخين وين شيمتر قوشل دوي وي هر دوي وي بوسو بوشان شيمتر شيمتر مريو يزچ والله سدان أرجو أرجع عشان تانيش دينا شيمتر لا دوي باخر خا ويلچينسم هما قيسر مداتي ну تانيش دينا تاوان فرنسا 300 شرح واخا
يبو خوش هميشه رو خوش حقوم ملو خوش ورستگو هویردو همیلو ایردو احسو فرانسوزسکی гражданство яла сонохчу эрмадай валман нахтар هویردو ولال هایدای لحت داولوال ایردو شیمتر یل شیمتر وقمویش تا خاطیگو مایت خاطیگو موات خاطیگو سن حیلو چی دعوانا حیلو چی گداگی حق لیلا لیش دنیا میاد دوسر دنیا شاید و ماک سبب و نیست مدت حی ماک boş. Hayır, değiş işte ده جواب دلترس و از الدیز. وين تغلى ومخ البحث أول وين تغلى كان دعنا تيحقان أول وين بيل تاع كان دعنا تيحقان أول وين جرامات غيروا وجود أدروات دي نقطة. نو أسيت جايتر كونف إفيريا هونجري تركارت هونكار جماجير. ها؟ هونجر. جاينا سمعشلي أشوف إسمع جاينا سمعكارت مشتاق. هدا أسبوع كده سؤالي وي وخبيزة وي ومسرحة كينش كشيازيني تو ياس حاجات تو تعدلين دوتو كارت. سويق إنوخ تخيل ماذا غالغي شاد لاتنش شيخ الله شيء قتشنال شيء ليش خلصوا بوش قميال دستك موي. تان دست واحد تنقوم أنت عديت كان تان تخا أعتقد كان تان تا والله خا يازيني حلق أيوة ده بس نوش anyway شو بمهاروين هوكينشكي ستوش خانيو هوكينشكي ستويات أسيت أمم في المشهد ديروان روس سبع تايت شدو هوكينشكي هوكينشكي سبع تايت شدو سبع تايت شو خل يازين دول همشة تغنى تغل غاستيش دعدوش ويقوم علات إليش أورش ويبيخ ديش قيت يازين جاي دقة خرجين دقة Dus, как говорится на русском, да, что написано пером не вырубят, это пером. У него حاجة بشلا تهن لأجدنا ليش خلي باش أمنش ليش باش ديل دا أولي داس شام دادوي نحيل مش ليش الله خوش مدايوين نه إيش حاجة برزة اسمه تباخ إذا ويخل تباخه أسيوت أقبضت والليش خلا سيوقع عشان والليش خلا ألشان نقعهم نوخشي غلغة غابر شوي نوري غنكي شابيش بوسو يقع يس قبل تبقى عش بلاه وي عديش دات صباح وي عديش دات نيس دات وي تقيس وي ليش اتسخل خلش أصبح إيميل بوسو بلاه إيتوز لا مزديش ولا أصبح مقوال نوخشي قومنت يا دوتك مقوال حون لي هو يوسخا حنق ليبو أولا تخاهم أس حاجة ويخ كيب سعودتي ويتات بالبات ويخ بيك أهتني ويخ وقت بالما ديزا قيومة داس ها خط وات هاي باخ دا هاي باخ بيع بشوام تبيت بيع شوي نمن شوي شنو لك
Bolham bir dadiyazos duay Bolham bir al pushto met kyatsa Bolham bichayu ala Легень пошла. Давай. резко. Мой машина. Давай. Так, Башлам, это правда, что ингуши у вас земля? Рамзан 10-12 в Грозном. Нет, неправда. Я не слышал, чтобы ингуши воровали у кого-то что-то. Ингуши в Грозном жили, поскольку у нас была одна республика. Вот. Так что я таких случаев, чтобы ингуши воровали у меня землю или у чеченцев землю, ничего не видел. Никогда ни один ночи не говорил такого, что воровали у чеченцев землю. Такого не было. Что касается в Чечено-Ингушетии, в Грозном, Грозненском районе, проживало хоть небольшое количество, но проживали ингуши. Они жили так, как и жили чеченцы, даже лучше жили, потому что хорошие места, крутые места были у них. И даже в этом ни один ногчи не упрекал их и не упрекал никогда. Я, по крайней мере, не слышал этого. Ни в одной книге не написано этого, что почему ингуши на высших должностях, чеченцы, ни такого не было. Потому что мы считали себя всегда единым народом и братьями. Вот эти разговоры, которые сегодня я, к сожалению, после того, как мы разошлись, вот эти разговоры, которые были в 70-х годах в Бамуте, то есть опросы делали, записывали, просили записаться как ингушей и так далее и тому подобное. Вот эти разговоры, то, что они рассказывали, то, что другие рассказывали, что в 90-м году там какой-то ковер подалили, что-то сделали. Вот эти разговоры, все, к сожалению, выплыло только после 2018 года. Или к сожалению, или к радости, я не знаю. Ну, видать, они были. А так, чтобы ингуши воровали чеченские, да нет, конечно. Где они воровали? В Грозном. Никогда такого не было. Они жили достойно, как и все наши. Мы не считаем себя разными. К сожалению, есть некоторые больные на всю голову люди, которые... Ладно, не будем сейчас о них говорить. Такого не было. Мы всегда держались вместе. Но после того, как мы разделились, я считаю, что нужно немножко пересмотреть свои приоритеты в плане каком. Мы живем у себя, они живут у себя. Имеется в виду историческое обозначение. А так, любой ногчи может жить в Ингушетии, любой ингуш может жить на Чучуе. Так было всегда, испокон веков, тысячелетиями. Не знаю, сейчас изменится или нет. Все зависит от человека и его иногда серого вещества. У кого-то оно есть, у кого-то нет. Да, сейчас огромное количество, которое там называет и грузин ближе братьями и так далее и тому подобное. То есть грузинам у меня очень хорошие отношения, хорошие соседи, достойные, но возможно ничего плохого и не сделали. Но проклинать с одной стороны Сталина и так далее и тому подобное, Берию, Вишиани, а с другой стороны говорить, что никогда ни один грузин ничего не сделал для ингушей. Человек малообразованный только может такие вещи говорить. Сам грузинский народ в этом не виноват, безусловно. Всегда были хорошие. Простые люди всегда находили язык общий. Но что касается исторически, если хотят, пускай говорят так. Да, я говорю тоже, да, грузины нам близки. И особенно горные грузины, Тушины, Пшавы, Хевсуры, Сваны, они очень близки и генетически близки. И с 12 века, с 13 века горные ногчи
то есть те же самые, как и мы с этой стороны уходили туда, осели, кто-то, не кто-то, а в основном стали грузинами, знают только грузинский язык. Не забывайте, не путайте их с кистинцами, которые там в конце 18 века пришел туда. Я более ранних говорю. Стали грузинами, начали говорить только на грузинском языке, приняли христианство. Поэтому кровь показывает о единстве нас, а они себя чувствуют грузинами. Мы не оскорбляем их и ничего не говорим. Они христиане, они грузины. Такова жизнь. Они ответят перед Всевышним, мы ответим перед Всевышним. Кто прав, кто виноват. Я не судья, я не Бог. Но история есть история. Поэтому нужно четко понимать это. Вот. А что касается остального, насколько я знаю, может, здесь есть кто-то, кто имеет религиозное образование. Надеюсь, валикум саламура, волча, хилли, хилла, эскирбай в расул. Что касается, кто религиозном направлении учится, может, они скажут более правильно. Но я помню, всегда говорили так. Кому ты подражаешь, кого ты любишь, в судный день тебя вместе с ним возродят. Отвечать перед Всевышним. Я не знаю насчет достоверности этого хадиса или рассказа. Тот, кто знает хорошо религию, надеюсь, ответят на этот вопрос или скажут, так это или нет. Я бы не желал никому. Но это дело каждого. Ладно, мы достойных уважаем, ценим. Просьба не говорить плохо о наших. Мы не будем говорить о ваших. Немножко сложный вопрос, когда что-то чеченское выдают за свое. Нам надо, к сожалению, сегодня отвечать и бороться за свое. А иначе уже получается ни башен, ни фольклора, ни истории, ничего у нас своего не останется, потому что начнут растаскивать кто куда. Нужно об этом думать. Ибрahim, есть ли вопросы в Ютубе? Боюсь, что осталось 4 минуты на сегодняшний эфир. К сожалению, больше мы уже должны были, по идее, отключиться еще час тому назад. Не знаю. Но мы пока держимся. Вроде бы у меня пополнения баланса нет, но держимся. Если у вас есть вопросы, задавайте. Я отвечу. Не забывайте, в моем понимании всегда все, что я думаю, я говорю. Если я не прав, исправьте меня. И я откажусь, скажу, что я не прав, и изменю свое мнение. Причем могу это без всякого зазора совести сказать это прилюдно, потому что раз я говорю прилюдно свое мнение, и прилюдно должен взять обратно свои слова, если я не прав. Ибрahim, ты в связи? Ой, Ибрahim, ты на связи? Ютубовская братва на связи? Ибрahim, златло. Если у вас есть вопросы, если у вас есть какие-то пожелания, какие-то карты, какие-то исторические данные, видео, отправляйте в директ, в Телеграм, в чат есть у нас, открытый бот-чат есть, в Facebook, в ВКонтакте, Ютубе, Рутубе. Везде есть наша платформа. Отправляйте. Если мы это не публиковали, и если это касается нашей истории, культуры, датов, географии, обязательно опубликуем. И, конечно, буду благодарен вам за вашу поддержку, то, что вы поддерживаете свой родной канал. Это ваш канал, это наша история. Мы об этом говорим в основном.
Это самое важное. Опровержение это, конечно, но важнейший фактор в нашем канале это правда, донести до людей правду и то, что мы о ней не знаем. Конечно же, я не говорю, что у каждого может быть своя правда. Нет, это неправильное суждение. У каждого, конечно, может быть своя правда. Но правда она одна. Много правды быть не может. Правда одна и ложь тоже. Хотя ложь очень многоликая. Поэтому Ибраим, он юзом на связи Я не знаю, ютубовские на связи или нет. Обычно активных удар Ибраим на бамсакях тишь. Я отвечаю всем. В основном читаю, смотрю, отвечаю. И в директе в Инстаграм, и в WhatsApp, и ВКонтакте, везде. Номер свой я не люблю раскидывать, потому что близким своим я еще могу дать, а так не люблю раскидывать свой номер. Честно сказать, вот пару раз были не самые лучшие моменты, поэтому это имеется в виду финансово непосредственный взлом. Вот это как бы не подходило. Не подходило аж не стать, как-то неприятно было. Это очень было чудо. Рамзан 10-12, я же ответил тебе на твой вопрос. Я, честно, не знаю, кто ты по национальности, но ответил. Ибраим Цуантуру, ты на связи или нет? Скажи мне. На связи, ауй. Ты на связи, ты здесь. Огонь. Ну, наконец-то. Мадыгдо, связи, ауш. А то хатта что его, ваша Ибраим. Есть вопросы с Ютуба? Соломон, вот ты реально считаешь, что мне вот сейчас сколько ты Послушай, Соломон, во-первых, я не заработал, Соломон. Если ты про донат, то я не знаю, честно сказать, что в твоем понимании заработал это сколько. Мне прислали доната, это, грубо говоря, 1200, может быть, максимум, если не ошибаюсь, даже и того меньше. Поэтому, если ты считаешь, что это деньги, имеется в виду, что это много, я бисмилля, то, что сегодня дали мне, отдам тебе. Никаких проблем нет. Не потрачу его там на эфир или на что-либо остальное. Я тебе отдам. Если ты говоришь, что я заработал. Я ничего не заработал. Поддержали, кому понравился эфир, это я сказал. Если бы я тебе не ответил, я знаю, что многим не нравится, когда я отвечаю на такие вопросы. Если я не ответил, ты сказал бы, что я скрыл и так далее. То я ничего не скрываю. И мне ничего, даже половина моих проблем не решает это. В эфире я с 10 часов, смотри, 10, раз, два, три. 3 часа я в эфире. И здоровье, и все остальное. Ты думаешь, оно стоит этого? Вот столько не покрывает ничего. Так что я ответил на твой вопрос. Если вас советуешь, зайди ко мне в директ, напиши, я бисмилля, отдам тебе то, что ты называешь. Вот, я знаю, что ты норнеец и думаешь, что я что-то, но это монах я скшуем и как мир еще мадыгдух.
Да, висит, миллион дает им доверия, чтобы да не шлял хоть. Я к тебе так. Дальше Баслам Аллах эту больха, дересхил, работай и уничтожай на границах их сказки. Да, я согласен, если у Башлам Бах Рамзан Масана. Нет вопросов, бля. Башлам, что думаешь насчет, там же говорят, доказали природное происхождение. Я вам сказал. И еще года 2-3 тому назад я там был. Говорить можно много. За энтузиазм и за то, что человек пытается доказать свою теорию, 5. Что касается происхождения, Аллаху алям, я вам говорил, что считаю природное происхождение. Или же, возможно, какое-то строение, хотя вторая версия была точно не ковчег, была намного слабее. Почему? Потому что Та'анчмехта никогда не строили обороняющие башенные комплексы тогда. Я к тебе приеду, так, это туда-сюда. Это... Насчет ковчега я сказал. Конечно, природное явление. Видишь, видно, что ты ее, короче, не надо к нему ехать, Печкин поедет, все сделает, все. Ага. Ну что ж, уважаемые друзья, я смотрю, больше вопросов по истории нету. Я на связи. Я не буду спать как минимум до утреннего намаза. Душу массально дересхил. Я всем Чечня Баркала. Огромная благодарность всем моим братьям, сестрам за то, что смотрели с Инстаграм, с Ютуба. Казино Амтебю дня через Дагестан. Через Дагестан. Хинсанду. Пока да. В 1983 году воин передали часть, из-за этого теперь получается так. Раньше не было так, сейчас так. Огромная благодарность всем моим подписчикам с Инстаграм, с Ютуба, кто смотрел, старшим моим воинам поколению. Огромная благодарность. Я прошу вас, если я вдруг ошибся или обидел кого-то, я прошу ради Всевышнего Аллаха простить меня. Специально или что-либо, разжигание межнациональной розни. Никогда не было такого и не думал об этом. Я прошу прощения перед Всевышним Аллахом у вас. Я лишь трактовал историю так, как я ее читал, так, как я ее знаю. Поэтому, да, конечно, задавай вопрос, пока я не закончил. Поэтому моя просьба, что нужно от вас? Распространяйте, приглашайте на подписчиков в Инстаграм, в Ютуб. Заходите, задавайте вопросы, важные, нужные. Я думаю, что эта дорога в Шетеле будет. Я думаю, что эта дорога нужна, и она очень важная. Я недавно напечатал пост по этому поводу. Это очень выгодно, нужно, и это еще сильнее нас сблизит культурно, экономически, исторически вместе с нашими соседями грузинами. Вот. Остальное самое нужно. Подписывайтесь, задавайте вопросы, не стесняйтесь, отправляйте запрос. Монобровный насчет Хайфингер, я хочу сказать, насчет монобровного Д'Артаньяна, я сказал уже ему. Парень, видать, хайпует, ему нужен хайп, я по-другому никак назвать его это не могу. Монобровному нужно сперва для начала, как истинный представитель, честно сказать, я не видел, не знаю, нету таких традиций, чтобы кто-то был на фамилии матери. Для меня, я слышал, что это всегда, это неправильно, это очень постыдно было всегда для истинного чеченца, Нохчу, чтобы постыдно было. Почему? Потому что это, да и по исламу, весь ислам говорит, тот, кто откажется от своего отца, если ты носишь фамилию не своего отца, он тебя на свет
свет, как говорится, ты от него появился, и ты носишь фамилию не отца, я, честно сказать, такой традиции у нас не замечал. Всегда по отцовской линии было. Всегда. Даже когда до 19 века, в 19 веке только появились фамилии среди нашего народа и среди ингушей, только до 19 века всегда было как? Мусар ва гилани. Бож эйли ва хош бауди. Адам ва Салах. Иштхалла. Я не видел такого. Милани ва Ибраим, я такого не видел. У нас никогда за все время существования такого ни у одного народа на Кавказе я не видел. Я не знаю, может быть, я ошибаюсь. Может быть, я валикум салам, может, я не прав. Но всегда было так. Что там Монобровный хочет хайпануть или какие-то свои теории. Собрался я с ребятами, вот эта команда, им платят, им... Да чихать я хотел на него. Если хочет, если он мужчина, пускай сперва наладит свою эту параллель. Если он мусульманин, если у него есть вопросы по истории, не надо как женщина за спиной обсуждать. Есть эфир по истории, приходит, пускай приходит в Инстаграм, Ютуб, и там посмотрим, как наш брат Монобровный хайпанет. А если нету, болтает пускай. Собака лает, караван идет. Так и передайте ему. Каждому, извините мне, Ишаку отвечать у меня нету намерений. Я сказал все, что я думаю по этому вопросу. Мне, братья, сестры, тот, кто говорит правильно и правду. По истории, по географии и так далее и тому подобное. А остальное пускай чешет по ландосу в позе бегущего египтянина. И вот такой ответ у меня, Хайфлендер, тебе. Все. На этом я заканчиваю свой эфир. Огромная благодарность за вопрос. Башлуам, а ты спрашивал? Я не спрашивал. Я ни у кого не спрашивал. Я не знаю ни его фамилию, ни от кого он. Я не знаю, по материнской он, по отцовски. Я не знаю, мне дела нету до него. Про поэна. Ты понимаешь, что у меня нету дела для него? Вообще. Мой паблик исторический. И если он хочет, и он же за моей спиной меня обсуждает, он же балаболит обо мне, собирает мои грехи, осуждает меня. Не я должен к нему идти. Я чихать не хотел на него. Хочет про историю поговорить, пускай приходит он. Не я должен кому-то идти. Что касается фамилии, я тебе сказал, я Нохчу. Вот ты ингуш, скажи мне, ты на имени своего отца или нет? Простой элементарный вопрос. Его фотографии, которые мне скинули скрины, написано, что циц, эндаци и так далее и тому подобное. Сом асбах йод асосай де цартяу, де фамилии цау, сумил штей пануха, мил штук маруха, мил шюртаруха, цхана ден, година вац, сайком историю шат ашукса. То, что я когда-то где-то, я же не стираю его грязное белье. У меня эфиров не было. Но про меня то, что там он пытается хайпануть Каюма до отца, то такой. До свидания. Мне задали вопрос. Ты видел, в эфир зашли. Вот как ты сейчас задал, я тебе ответил. Точно так же я ему ответил. Кто бы ни пришел ко мне в эфир, про историю говорить. Про историю я буду говорить. Про политику и так далее, если он хочет говорить, пускай, если он мужчина, идет с теми людьми, с кем он хочет обсуждать это. Я не пресс-секретарь и ничей, не личный там, не автобио. Я могу говорить про историю. И если он придет и будет говорить со мной про историю, что я соврал,
про границу, что я соврал, про Сюли или там норнийцев любой национальности, пускай придет и докажет мне по истории, что я не прав. А остальное все, я ему скажу, ты кто такой? Давай. Моя совесть чиста. Я могу поклясться на Коране, что за эту блогерскую мою деятельность, за то, что я историю рассказываю, за то, что я карты показываю, что мне ни один человек, я могу поклясться на Коране. Понимаешь? Я могу поклясться на Коране. А кто-либо другой, кто меня осуждает или говорит, может поклясться, это мой личный паблик, который с 2013 года, и который я веду. Все. Я ни с кем не вел. Приходили ко мне в эфир Султан Панкийский, я разговаривал. Джафар Иорданский, я разговаривал. С Германией, другие. Ко мне приходили. С Турции, с Иордании, с Казахстана. Я разговаривал. Мне не нужно ни с кем. Тот, кто говорит или называет мое имя, будь то Амуд Барху или любой другой, Абади, мне без разницы. Пускай ко мне приходит, а не я к ним. Их ложь я на своем канале опровергаю. Если они говорят, что они правду говорят, пускай придут и скажут, ты не прав, мы докажем это. Но пока я не видел никого. И не я должен ходить по чьим-то пабликам, а они должны прийти. Понимаете? Вот мой эфир. Пятница, суббота, воскресенье. С 10 или 11 часов. Пятница, суббота на русском языке. Воскресенье на родном нохче языке. Все. 0 политики, 100% история. Хочешь что-то доказать? Приходи. Но если ты как женщина или очередной хачиайлист норвежский, мне не интересно. Я прошу больше про него меня не спрашивать, кто бы это ни был. Вы услышали, я никого фамилию не называл. Ничьи фотографии я не закидывал. Я в прошлый раз ответил на ваши вопросы по его балабольству. И сейчас отвечаю. С кем я встречаюсь, с кем я фотографирую, с кем я чай пью, с кем у меня деловые встречи, не волнует никого. Ни монобровных, ни двухбровных и так далее и тому подобное. Я могу поклясться на Коране, что за это, за исторический мой паблик, который я веду, мне никто не платит и никто меня не спонсирует. Если это так, если это не политический паблик, тогда я считаю, что любой балабол, который говорит, что это платит, что я там работаю на спецслужбе и так далее, что этот человек должен взять обратно свои слова. Или он, иншаллах рахман, я говорю как, дал хукум дуаль астагана. Лучше ничего нет. Харцу чучун дал хукум дуаль. Аллах дал бакут валяля. Все. На этом я заканчиваю сегодняшний эфир. Пишите в директ, подписывайтесь на наш телеканал, приглашайте друзей. Ибраим, тебе и моим братьям с Ютуба и сестрам огромная благодарность. Дал духда адорсу. Инстаграмным братьям отдельно салам малшауду. 3 человека, которые сегодня задонатили и поддержали наш канал. Аллах дал саад дуэль. Буддиснак эзашка сауду улетел. Ху адалах. Мялк эзигда. Ху адалах. Ашдяшни. Адик. Не забывайте подписаться Инстаграм, Ютуб канал. Не забывайте лайкать, оставлять 1-2 комментария или смайлики и так далее. Я с вами на связи. После окончания эфира тоже можете, если что-то есть вопросы, я отвечу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Если завтра у меня получится и финансово, и технически, завтра тоже сделаем эфир. И послезавтра. Если в 10-11 часов я не выйду в эфир, знаете, что у меня не получилось. Не всегда получается. Обязательно я шел 3 дня. Пятница,
суббота, воскресенье, с 10 по 11 часов. В это время я выхожу на эфир. Далее то Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллах дал ба отвол вал хар союч хочун дала юх арш ба отвал.